하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Бог. 약한 세대 가운데에서 저희들 구속해 주시고 천국의 소망으로 위로받게 하심을 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, что в этом злом мире Ты избрал нас, дал нам спасение, Господь, и даешь в этом мире еще утешение на Царство Твое Небесное. 또한 교회 가운데 저희들을 모으시고 주님의 말씀으로 인도하여 주심을 감사합니다. И также благодарим, Господь, что Ты собираешь в церкви и ведешь нас Словом Твоим Божиим. 이 세상을 지나가는 동안 오직 주님을 기쁘시게 하는 삶을 살다가 주님 만날 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Веди нас, Господь, чтобы, живя в этом мире, мы жили так, чтобы в своей жизни мы могли угодить Тебе и радовать Тебя. 주일에 저희들 한 자리에 모아 주셔서 감사합니다. Спасибо, что и воскресный день Ты собрал, Господний день собрал нас здесь. 저희에게 필요한 말씀을 열어서 보여주시고 그 말씀에 순종하는 삶을 살아가도록 일깨워 주시옵소서. Господь, открывай Слово Твое Божие, покажи, чтобы мы могли жить. И, Господь, дай так, чтобы мы всегда бодрствовали, живя послушание Слову Твоему. 이 세상과 세상 풍속을 따라서 살지 아니하고 오직 주님의 뜻을 따라서 남은 때를 살아가도록 도와주시옵소서. Помоги нам, Господь, чтобы мы жили не по традициям этого мира, а могли жить чистой, освященной жизнью ради Тебя. 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시옵소서. И Духом Святым, Господь, руководи этот час. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Во имя искупившего и воскресшего имени Иисуса Христа мы возносим эту молитву. 아멘. 예, 데살로니가 후서 2장입니다. 2 Фессалоникийцам, 2 глава, страница 250. Второе послание Фессалоникийцам. 데살로니가 후서 2장 1절부터 3절까지입니다. 2 глава с 1 по 3 стихи будем читать. 2 глава с 1 по 3. Если нашли, давайте читать все вместе. «Молим вас, братья, о пришествии Господа нашего Иисуса Христа и нашем собрании к Нему, и не спешить колебаться умом и смущаться ни от духа, ни от слова, ни от послания, как бы нами посланного, будто уже наступает день Христов. Да не обольстит вас никто никак, ибо день тот не придет, доколе не придет прежде отступление, и не откроется человек греха, сын погибели». 지난 시간에는 데살로니가 전서를 함께 살펴봤습니다. А в тот раз мы вместе с вами рассматривали первое послание Фессалоникийцам. 데살로니가 전서는 고난받는 성도들을 소망으로 위로하기 위해서 기록한 겁니다. Первое послание было написано апостолом Павлом с целью дать им утешение, поскольку они проходили тогда через скорби. 물론 주님의 재림이라는 미래적 사실을 말하고 있는 겁니다. Конечно, он говорил о будущем факте, что ожидает второе пришествие Господа. 그리고 얼마 시간이 지나서 이제 두 번째 편지를 데살로니가 교회에 기록했습니다. И не прошло много времени, как ему пришлось написать второе послание Фессалоникийцам. 재림에 대해서 잘못 이해하고 있는 부분들을 올바로 바로잡기 위해서 이 편지를 기록한 겁니다. Он вынужден был написать это письмо для того, чтобы исправить их неправильное понимание насчет второго пришествия Господа. 주님 오실 때가 가까워질수록 주님 재림에 대한 여러 가지 오해들이 나타날 겁니다. И чем больше приближается этот день Господень, все больше будет недопонимания, неверного понимания насчет Его пришествия, Дня Господня. 그래서 주님의 재림에 대해서 우리가 성경을 통해서 올바로 이해하고 있을 필요가 있습니다. И поэтому нам необходимо правильно понимать о Дне Господнем, о втором пришествии на основе Библии. 미혹되거나 실족되는 일이 없도록 하기 위해서입니다. Это для того, чтобы нам не обольститься, чтобы мы не споткнулись.
불행하게도 교회 안에서 미혹하는 자들이 일어난다고 주님은 말씀하셨습니다. Но, к несчастью, Господь говорил о том, что в церкви появятся люди, которые будут обольщать нас. 그런 위험을 피하기 위해서 우리는 철저하게 성경의 진리를 올바로 마음에 새겨둘 필요가 있습니다. И в избежание вот таких обольщений нам следует обязательно правильно понимать Слово Божие и отложить это Слово в сердце своем хорошо. 성령의 검, 하나님의 말씀을 가지라고 주님이 명하셨습니다. Господь говорит, чтобы мы вооружились мечом духовным, да? Мечом духовным, это меч Святого Духа и Словом Божиим. 영적으로 싸우는 데 있어서 진리의 말씀은 필수적인 겁니다. Потому что в духовной войне необходимым является Слово, с чем можно сражаться. 사도들의 가르침을 보면은 Если посмотреть на учение апостолов, 단순하게 여러 가지 중요한 진리에 대해서 단순하게 알라고 이렇게 말하지 않습니다. они не говорят, чтобы мы вот просто, да, о разных истинах понимали, чтобы у нас не было простого такого понимания. 올바른 교훈이라고 이렇게 돼 Они 있어요. подчеркивают, что должно быть правильное 왜 учение. 올바른이라는 말을 썼을까요? Почему используется слово «верное учение» или 주님의 «правильное»? 교훈은 당연히 올바르지요. Потому что, естественно, если это Господне учение, оно должно быть 그런데 правильным. 주님의 교훈 앞에 올바른이라고 얘기한 이유가 뭐겠어요? Но почему же, тем не менее, перед Господним учением ставится слово «правильное» или «верное»? 성경과 다른 가르침들을 교회 가운데 가지고 들어오는 사람들이 있다는 얘기거든요. Это говорит о том, что есть люди, которые приходят в церковь, да, с неправильным учением. 그래서 우리 시대에는 특별히 내가 성경을 알고 있습니다라고 말하지 말고 И поэтому в наше время особенно не нужно говорить, что я знаю хорошо Библию. 내가 복음을 알고 있습니다 이렇게 말하지 말고 И не будем говорить, что я знаю, что такое благая весть. 올바로 알고 있다고 말해야 됩니다. А нужно говорить, что я правильно понимаю. 복음도 내가 올바로 알고 있다고 말할 수 있어야 Я 돼요. благую весть, я правильно знаю. Вот так я должен говорить. 신앙생활의 여러 가지 주제와 가르침에 대해서도 그냥 안다가 아니라 올바르게 알고 있어야 됩니다. Не просто мы должны знать, да, о разных различных главных темах, описанных в Библии, а нужно правильно их знать. 바르게 알지 못하면 실수할 수 있고 곁길로 나아갈 수 있기 때문입니다. Дело в том, что если не будем правильно знать, значит мы будем идти по неправильному пути и будем ошибаться. 자, 이 편지를 이해하기 위해서는 데살로니가 성도들이 지금 어떤 상황 속에 처해 있는지 아는 것이 필요합니다. И для того, чтобы правильно понять второе послание фессалоникийцам, нам нужно правильно знать, в какой ситуации сейчас находились верующие в Фессалоникской 데살로니가 церкви. 전서에 자세하게 기록이 되어 있습니다. Первое послание фессалоникийцам об этом очень подробно написано. 그리고 이 두 번째 편지를 시작하면서 앞부분에 그들의 상황을 간단하게 요약을 하고 있습니다. И начиная со второго послания, где-то в начале, да, он кратко опять описывает их состояние, Павел. 데살로니가 후서 1장 3절부터 5절까지 한번 Давайте вместе 읽어보겠습니다. прочитаем второе послание фессалоникийцам, 1 глава, с 3 3절에서 по 5절입니다. 5 стихи, с 3 по 5 стихи. 1 глава. Читаем. «Всегда по справедливости мы должны благодарить Бога за вас, братья, потому что возрастает вера ваша и умножается любовь каждого друг к другу между всеми вами. Так что мы сами хвалимся вами в церквах Божиих, терпением вашим и верою во всех гонениях и скорбях, переносимых вами. В доказательство того, что будет праведный суд Божий, чтобы вам удостоиться Царствия Божия, для которого и страдаете». 오늘은 데살로니가 후서를 크게 벗어나지 않을 거니까 여기에 갈피를 좀 끼워두시면 좋겠습니다. Мы сегодня будем больше концентрироваться на втором послании фессалоникийцам, далеко не будем уходить, поэтому сделайте закладку здесь. 여기 4절에 있는 것처럼 데살로니가 교회는 핍박과 환난 가운데 있었습니다. И как написано в 4 стихе, церковь Фессалоника, она проходила через гонения и скорби. 그들이 무엇 때문에 핍박과 환난을 받는지 바울은 밝히고 있죠. И Павел тут разъясняет, да, почему они должны были проходить через гонения и скорби, да? 하나님의 나라를 위해서 고난받는다고 5절에 이렇게 되어 В 있습니다. 5 стихе написано, они проходят через это, потому что они хотят удостоиться Царствия Божия, ради Царствия. 성도가 이 세상에서 고난받는 것은 하나님 나라와 관련이 있습니다. Вообще все страдания верующих людей на этой земле, они имеют тесную связь с Царством Божиим. 그 나라를 위해서 고난받는 것입니다. То есть мы страдаем ради этого Царствия Божьего. 그리고 그 하나님 나라에 합당한 자로 여기심을 받기 위해서
고난을 받는다 이렇게 되어 있습니다. И написано, чтобы нам удостоиться, то есть быть достойным Царствия Божьего, для этого мы страдаем. 그냥 힘든 게 아니고 Не просто тяжко нам. 분명한 이유와 목적이 있다고 말합니다. А тут говорится о том, что есть определенная цель и причина, почему мы страдаем. 자기의 잘못으로 인해서 고난 받는다면 슬픈 일이겠지요. Если он страдает по своей вине, из-за своей вины, тогда это было бы печально, да? 잘못하지 않고 죄짓지 않았는데도 고난을 받는다면 Но если у человека нет его вины, да, и он не грешил, но тем не менее он страдает, 이건 하나님 나라를 위한 고난이라고 성경은 밝히고 있는 то 겁니다. Библия открывает нам, что это страдание для Царствия Божьего. 그래서 이 고난조차도 영광스러운 И 겁니다. поэтому это страдание является славным. 그리고 그리스도인들은 이 세상에 사는 동안 애매히 고난을 받을 것이라고 성경은 말합니다. И Библия говорит, что христиане, пока будут жить на этой земле, они будут невинно страдать. 베드로전서에 그렇게 돼 있죠. Написано об этом в первом послании Петра. 애매히 고난을 받아도 하나님을 생각하고 참으면 이는 아름다운 것이라고 И там 말씀하셨습니다. написано, что если они невинно будут страдать, но если вытерпят, думая о Боге, то все это прекрасно. 한 가지 진실이 Но 있습니다. тут есть одна правда. 신앙으로 말미암아서 그리스도인이 이 세상에서 고난과 핍박을 받을 때마다 더욱더 아름다운 그리스도인이 되어간다는 거예요. Дело в том, что из-за своей веры, да, когда он проходит через страдания, через гонения, чем больше через это проходит, тем больше он формируется прекрасного человека, то есть прекрасного христианина. 그리스도인이 세상에서 산다는 것은 매우 불편한 일이에요. Вообще очень некомфортно, неудобно жить христианину в этом мире, да. 그리스도인이 경험할 수 있는 지옥이 뭘까요? Вот как вы думаете, какой ад христианин может пережить на себе? 그리스도인은 지옥에 가지 않습니다. Христиане-то не идут в ад, да? 그런데 그리스도인이 겪는 지옥이라는 것은 이 세상에서 신앙 때문에 겪는 여러 가지 어려움, 환난과 핍박일 겁니다. Но мы можем сказать, что у христиан тоже есть определенный ад, когда они живут на этой земле, из-за своей веры они проходят через различные гонения, преследования и скорби. 믿음이 없는 사람들의 천국이 어딜까요? А вот рай, да, для неверующих людей, где находится? 물론 믿음이 없는 사람은 천국에 들어가지 못하지요. Опять-таки, да, неверующие люди, они не попадут в рай. 그런데 믿음이 없는 자들의 천국은 바로 우리가 두 발을 딛고 서 있는 이 세상이거든요. Но, тем не менее, для них своеобразный рай, то есть для неверующих людей, как раз этот мир, на котором мы стоим двумя ногами. 그래서 믿지 않는 자들이 이 세상에서는 형통하는 경우가 훨씬 И 많습니다. поэтому часто бывает так, что неверующие люди в этом мире как раз более преуспевают. 그리고 믿는 자가 이 땅에서 고난받는 경우, 잘 안 되는 경우가 훨씬 더 많은 거예요. И часто бывает так, что именно верующие люди, да, проходят через трудности, у них чаще в этом мире больше что-то не получается. 하나님이 우리에게 약속하신 세상은, 약속하신 곳은 이 땅이 아니고 영원한 새 하늘과 새 땅이기 때문에 그렇습니다. Дело в том, что это происходит потому, что Бог обещал нам не этот мир, а вечное Царство Небес. 그래서 데살로니가 성도들은 고난과 핍박을 받고 있습니다. 믿음 때문에. Итак, мы видим, что верующие в Фессалоникской церкви из-за веры своей проходят через гонения и скорби. 이 고난의 성격이 바로 하나님의 나라를 위한 것이라고 밝히고 있는 거예요. И характер этих скорбей заключается в том, что они все это делают ради Царствия Божьего. 그렇게 고난과 핍박 중에 있으면서도 그들은 분명한 그리스도인의 표지를 가지고 있었습니다. Вот смотрите, они проходили через гонения и скорби, тем не менее, они не теряли вот этот статус или образ христианина, да? 1장 3절에 보면은 И в первой главе 3 стихе мы видим: 너희 믿음이 더욱 자라고 «Возрастает вера ваша». 데살로니가 전서를 기록할 때보다 후서를 기록할 때에 짧은 기간이었지만 그들의 믿음이 더욱 자랐다고 얘기하고 있습니다. Получается, всего маленький интервал был, да, между написанием первого и второго послания, но тем не менее Павел тут говорит, что уже возрастает вера ваша. 믿음이 있다고 자랑하고 멈추는 것은 옳지 않습니다. И поэтому неправильно, когда мы говорим, что у меня есть вера, тем не менее я не расту, я остановился на этом. 믿음은 살아있는 것입니다. 생물체예요. Потому что вера – это живое существо, 그래서 вера живая. 자라고 성장하도록 돼 있는 И 거예요. поэтому вера должна возрастать, быть зрелой. 믿음이 진보하지 않고 성숙하지 않는다면 병든 것이라고 말할 수 있습니다. А если вера не возрастает, да, она не становится зрелой, тогда можем сказать, что вера заболела или больная 병든 вера. 것이 아니라면 그는 처음부터
새로운 생명을 갖지 않았던 거예요. Но если не болеет эта вера, тогда получается, что вообще с самого начала он не обрел это живого тела, можно сказать, 그들의 веры. 믿음이 자랐다고 얘기하고 있습니다. И тут Павел говорит о них, что у них возрастает вера. 믿음만 자랐던 게 아니죠. Но не только вера возрастает, 각기 서로 사랑함이 풍성하며 умножается, то есть в изобилии у них любовь каждого друг к другу. 사랑도 깊어가고 커져갔던 То есть 겁니다. получается, любовь становится все глубже, она возрастает. 그들은 믿음의 진보가 있었고 Итак, у них был прогресс веры, 풍성한 사랑이 있었습니다. умножалась любовь у них. 그리고 마지막으로 И в конце 너희의 참는 모든 핍박과 환난 중에서 너희 인내와 믿음이라고 он 했습니다. говорит, что мы хвалимся терпением вашим и верой во всех гонениях и скорбях. 인내는 소망의 열매거든요. Мы знаем, что терпение является как бы плодом надежды, да? 그래서 이제는 그들이 소망 가운데 인내하는 것이 현실입니다. 실질적으로 그들의 삶 속에서 벌어진 거예요. И вот реально, что у них происходит? У них гонения, но тем не менее они это терпеливо все переносят. 사도 바울은 이런 것들을 보면서 그들이 참으로 하나님의 자녀라는 것을 말할 수 있었던 거죠. И глядя на все это, Павел мог с уверенностью сказать, что это истинные дети Божии. 핍박 중에서도 그들은 그리스도인의 분명한 표시를 드러내고 살고 있었던 거예요. Потому что даже несмотря на гонения, тем не менее, они четко показывали, что они являются христианами. 그런데 새로운 일이 Но 벌어졌습니다. тут происходит нечто новое, что-то. 새로운 일이 벌어진 것은 첫 번째 편지를 오해했던 것이 첫 원인이 될 수가 있고 И может быть причина того, что что-то новое стало происходить с ними, было недопонимание вот этого первого послания. Они и так поняли. 그리고 어떤 사람들의 즉 거짓 교사들의 잘못된 가르침 때문이기도 А 합니다. может быть из-за неправильного учения как раз лжеучителей. 새로운 상황이 뭘까요? Что же означает, что новые обстоятельства сложились в 우리가 них? 오늘 본문으로 택한 그 문장입니다. Вот как раз вот это то предложение, которое было в нашем главном тексте. 교회 안에 어떤 사람들이 일어났어요. Вот какие люди стали появляться в церкви? 예수 그리스도 강림하심에 대해서 잘못 말하는 사람들이 생겨난 겁니다. То есть стали появляться люди, которые не стали неправильно говорить о втором пришествии Господа. 그래서 이 잘못된 가르침을 받아들였기 때문에 И поскольку некоторые принимали вот это неправильное учение, 2절에 보면은 동심한다, 마음이 동요가 되었다, 흔들렸다 그 말이에요. и во втором стихе написано, да, второй главы, что стали они колебаться умом, 그리고 주님의 재림에 대해서 두려운 마음을 가졌다는 거예요. стали смущаться, то есть они стали бояться вот этого второго 그리고 пришествия. 이것은 미혹된 것이라고 얘기하고 И 있습니다. Павел говорит, что это уже идет обольщение. 주님의 재림을 생각할 때에 Когда думаем о втором пришествии Господа, 두려워하거나 то есть когда человек боится, 흔들리거나 либо он колеблется, 이것은 미혹의 가능성도 있다고 얘기를 하는 겁니다. тут говорится о том, что это вероятность того, что человек попал под обольщение. 왜냐하면 주님의 재림은 우리에게 두려운 일이 아니거든요. Дело в том, что второе пришествие Господа не должно приносить нам какую-то боязнь, страх. 우리가 참으로 소망하는 것들이 마침내 이루어지는 때인데 Действительно, вот на что мы надеемся, да, как раз когда-то оно должно сбыться, да, 거듭난 사람에게 исполниться. 주님의 재림이 어떻게 두려운 일이 될 수가 И 있겠습니까? поэтому для рожденного свыше человека, ну как второе пришествие может принести какой-то страх? 기쁨과 영광의 날이 될 거란 말이에요. Ведь это же день славный, это день радостный. 그들은 왜 두려워했을까요? А чего же эти люди-то смущаются, 사도는 боялись? 바울 사도는 그러한 마음 자세가 잘못되었다고 말합니다. И Павел указывает, что вот такое состояние души у них это было неправильным. 그렇게 마음으로 동요하고 두려워하는 것은 잘못된 결과로 우리의 생활을 이끌어갑니다. Вот это вот, когда человек спешит колебаться умом, как тут написано, да, и смущается, да, это вообще ведет к неправильному концу нашей жизни. 여러분, результату. 우리의 행위는 Вы знаете, вот, что наши поступки наши, 우리의 действия, 지식의 결과입니다. они являются результатами, да, нашего знания. 우리가 인생 중에 보이는 모든 말과 행동은 Вот, все, что мы видим в этом мире, да, все наши слова, поступки, 평소에 우리가 어떠한 생각을 가지고 사는가를 드러내는 열매가 되는 겁니다. они являются на самом деле вот плодом, да, вот всех наших помышлений, мыслей наших. 그래서 잘못된 가르침은 반드시
잘못된 열매를 맺게 돼 있는 거예요. И поэтому неправильное учение, естественно, влечет за собой неправильные плоды, да, неверные плоды. 왜 이 세상이 도덕적으로 А 타락했느냐? почему в морально-нравственном плане, да, этот мир вообще-то пал? 로마서 1장에 분명하게 밝히고 Об 있습니다. этом четко и ясно говорится в первом послании к римлянам. 하나님을 в первой главе. 마음에 두기 싫어했기 때문에, Потому что они не хотели поместить Бога в сердце своем. Да. 영적으로 잘못되었기 때문에 Потому что в духовном плане у них было неправильно. 도덕적으로 잘못된 삶이 뒤따라온 거예요. И поэтому, естественно, за этим последовала морально-нравственном плане плохая жизнь. 성경과 неверная. 관련해서도 마찬가지입니다. И в связи с Библией то же самое. 그리스도인일지라도 Если даже это христианин, 잘못된 지식을 받아들이면 но если он принимает неправильно учение, 반드시 잘못된 행동을 낳게 돼 있어요. непременно за этим последуют неправильные поступки. 재림에 대해서 올바로 이해하지 못했기 때문에 И поскольку они неправильно поняли насчет второго пришествия, 문제가 되었던 게 뭐죠? и почему тогда возникла проблема? 데살로니가 후서 3장 11절입니다. 3 глава, 11 стих. Вот во что это вылилось, неправильное понимание. Читаем 11 стих. «Но слышим, что некоторые у вас поступают бесчинно и ничего не делают, а суетятся». 자, 이 일을 하지 않는 거예요. Во-первых, не работали они. 주님이 재림하셨다고 딱 생각을 하니까 Они считали, что вот наступил уже день Господень. 더 이상 먹고 살기 위해서 일해야 될 필요가 없다고 판단한 거예요. Они приняли решение, что не стоит больше работать для того, чтобы пропитать, на пропитании. 그래서 데살로니가 교회에 적지 않은 사람들이 이와 같이 미혹이 되어서 자기 일을 다 버려버릴 거예요. То есть получается, что немало количество людей в Фессалоникской церкви из-за этого обольщения, они оставили свою работу. 자기 일을 버리면 А когда человек свою работу 다른 оставляет, 사람의 일에 대해서 관심이 많아요. тогда он будет вмешиваться в дела другого человека. 그러니까 자기는 일을 안 하면서 다른 사람 일에 참견하고 이제 간섭하는 이런 현상이 교회 가운데 퍼져나갔다 그 И в 말이거든요. церкви что стало распространяться? Человек сам не работает, а стал вмешиваться в дела другого человека, в его работу. 이와 같이 생업을 위해서 일하지 않는 현상이 교회 가운데 벌어졌기 때문에 사도 바울이 그것의 원인이 무엇이며 어떻게 해야 되는가 하는 문제를 권면하기 위해서 이 편지를 기록한 겁니다. И поскольку большинство людей перестали работать для того, чтобы заработать себе на жизнь, Павлу нужно было узнать, в чем причина этого, да, и поэтому ему пришлось написать вот это второе послание, чтобы увещевать или назидать людей. 바울이 첫 번째 서신을 썼을 때 그들의 그 안고 있는 상황은 똑같았어요. А когда первое послание Павел писал, вот ситуация была, да, у них такая же. 하나님 나라를 위해서 환난 받고 있었습니다. 핍박받고 Они 있었습니다. проходили через преследование и гонения ради Царства Божьего. 그런데 새로운 상황이 생겼어요. Но вот что-то новая ситуация теперь 그래서 마음이 появилась. 흔들리고 И 있습니다. вот они стали шататься, да, колебаться в душе. 왜냐하면 이거는 첫 번째 서신 때문이기도 해요. Может быть, причина была от того, что они не так поняли первое послание. 첫 번째 서신에서 주님이 재림하실 거라고 말했잖아요. Потому что в первом послании Павел говорит о том, что Господь грядет, будет второе пришествие. 자연스럽게 사람들은 언제 주님이 올 것인가 생각하게 되는 겁니다. Естественно, людям, да, интересно подумать, когда же Господь грядет. 그리고 사도라고 속이는 사람들의 편지 때문이기도 해요. И, может быть, из-за писем, да, которые ложно называли себя апостолами. 그래서 из-за их посланий. 우리가 읽었던 본문은 뭐냐면 И поэтому наш главный текст, который мы прочитали, о чем он говорит? 거기 1장 2절에 보면은 В первой главе во втором, 2장 2절에 во второй 보면은 главе втором стихе. 자, 말로나 우리에게서 받았다고는 편지로나 주의 날이 이르렀다고 쉬 동심하거나 두려워하거나 하지 아니할 그것이라 그랬죠. Что не спешить колебаться умом и смущаться ни от духа, ни от слова, ни от послания, как бы нами посланного, говорится. 그러니까 영으로나 그 말은 뭐예요? А что означает от духа? 성령을 통해서 자기가 들었다는 거예요. Якобы они через Духа Святого услышали что-то. 어떤 사람은 또 성경과 다른 말을 해요. А кто-то говорил не то слово, что написано в Библии. 거기에 더해서 어떤 사람은 편지로 교회에 보내는 거예요. А более того, есть такие люди, которые послания отправляли в церкви. 그 내용이 뭡니까? И суть этих посланий в чем заключалась? 주의 날이 이르렀다. Будто уже наступает День Христов.
наступил. 주의 날은 이미 왔다는 거예요. Это означает, что уже все, пришел день Христов, день Господень. 그러니까 поэтому- 예수님이 곧 나타나셔서 심판하고 하나님 나라를 세우실 거다. И вот-вот сейчас появится Господь Иисус, Он будет судить и установить Царство Божие. 그러니까 더 이상 일할 필요가 없지 않느냐 그 И 말이에요. поэтому же, ну зачем тогда еще дальше работать? 그러니까 Вот. 자기가 일하지 않았기 때문에 다른 형제 자매들에게 피해를 끼친 거고 То есть, получается, они сами не работали, и другим братьям и сестрам, да, они причиняли ущерб, вред 그리고 наносили. 일하는 다른 사람들을 간섭하고 참견하기 시작한 И 거예요. начали вмешиваться в других людей, которые работали, вмешиваться в их дела. 주님이 재림하셨는데 Что, мол, Господь-то пришел уже, 공부할 필요 있느냐? второе пришествие, зачем учиться, 돈 벌 필요 не 있느냐? надо зарабатывать. 자, 이런 생각들이 일어나는 거예요. То есть вот так люди стали рассуждать. 첫 번째 서신에서 재림을 말한 것은 위로하기 위한 거거든요. Но и в первом послании апостол Павел писал о втором пришествии ради утешения. Да, 그런데 지금 верующих. 바울에게 들려오는 소식은 Но Павел тут слышит весть о том, 많은 사람들이 자기 일을 그만뒀다는 거예요. что многие люди оставили свою работу, 그래서 이 잘못된 생각을 바로잡기 위한 и 겁니다. Павлу нужно было правильно поставить, да, их, чтобы исправить их неверное 그래서 이 мышление. 서신에서 이 서신을 기록한 두 가지 목적이 있어요. И поэтому есть две цели, для чего Павлу пришлось написать второе послание. 재림에 대해서 잘못된 생각을 바로잡기 위한 목적. Это первая цель для того, чтобы исправить их неправильное суждение их о втором пришествии. 두 번째는 잘못된 생각으로 말미암아서 일하지 않는 생활을 바로잡기 И для 위해서입니다. того, чтобы их назидать их, чтобы они работали, поскольку у них неправильное суждение. 그래서 이 서신을 통해서 우리는 주의 날에 대한 진리를 올바로 이해해야 됩니다. И поэтому через второе послание нам нужно правильно понять, что же означает День Христов или День Господень. 이미 말씀드린 대로 주의 날에 대한 그리스도인들의 입장을 올바로 정리하는 거예요. то есть, 올바로 세우는 거예요. Как я уже говорил, что нужно правильно, чтобы христиане имели правильное понимание о Дне Господнем. 주의 날을 가장 먼저 이야기한 사람이 누굴까요? Как вы думаете, кто самый первый говорил, упоминал о Дне Господнем? 요엘 선지자입니다. Это пророк Иоиль. 요엘서 2장 31절 한번 찾아보세요. Давайте найдем вторую 여기 잡아두시고 книгу пророка Иоиля, 요엘서 2장 31절입니다. 2, 31 стих. Так, 886 страница. 저도 잘 안 Страница 찾지네요. 888. 아모스 다음에 아모스 호세아 다음입니다. Перед Амосом и после Осии. 2장 31절 읽어보시죠. Иоиль, 31절입니다. Иоиль, 2 глава, 31 стих. Страница у нас 888. «Солнце превратится во тьму, и луна в кровь, прежде нежели наступит день Господень, великий и страшный». 여기 여호와의 크고 두려운 날이라고 했지요. Тут написано, что это великий и страшный день Господень. 이것이 주님의 재림에 대한 얘기입니다. Вот речь идет как раз о втором пришествии Господа. 요엘이 처음으로 성경에서 주의 날을 얘기를 했어요. Итак, Иоиль первый в Библии говорит о Дне Господнем. 그리고 뒤따르는 애언서에서 반복적으로 주의 날이라는 표현이 И 나옵니다. затем уже в последующих вот этих пророческих книгах без конца уже мы находим слова о Дне Господнем. 그리고 데살로니가 후서에서도 주의 날이 나오잖아요. 우리가 읽었던 И 것처럼. так, как мы читали, что во втором Фессалоникийце, второй главе, в русском переводе День Христов, но это День Господень. 그러면은 성도들과 주의 날은 도대체 어떤 관계에 있는가 사도가 설명을 하는 거예요. И апостол Павел объясняет, да, вот какое отношение имеет День Господень к верующим. 그리고 오늘날 교회에서도 주의 날이라는 말을 표현을 사용합니다. И сегодня в церквах используют вот эту фразу «День Господень». 성경은 주의 날에 대해서 어떻게 말하고 있을까? А вот Библия как говорит, что говорит насчет Дня Господня? 자, 답부터 말씀드릴게요. Забегая вперед, скажу ответ. 주의 날은 항상 심판의 날입니다. 심판의 День 날. Господень, запомните, это всегда означает день суда. 그래서 여호와의 날, 주의 날 이렇게 했을 때는 예외 없이 전부 다 마지막 심판의 날을 말하는 겁니다. Поэтому день Господень, день Христов, день Божий, это всегда без исключения означает день суда. 그래서 요엘이 크고 두려운 날이라고 했던 И 거예요. поэтому Иоль говорил, что это великий и страшный день.
주의 날은 언제나 심판의 날입니다. Итак, день Господень это всегда это день суда. 이 땅에 하나님의 공의가 완벽하게 실현되는 날이거든요. Это день, когда справедливость Божия полностью осуществится на этой земле. 그런데 이 가르침을 생각하는데 우리가 주의할 것이 있어요. Но все равно нужно обратить внимание насчет этого учения. 데살로니가 전서와 후서에서 나타내는 이 재림에 대한 얘기가 조금 차이가 있어요. Дело в том, что вот когда говорится о втором пришествии Господа, первом и втором посланиях, вот есть немножко различий в этих посланиях. 데살로니가 전서에서는 무슨 얘기를 했어요? Вот в первом послании о чем говорилось? 데살로니가 전서 4장 16절에 보면은 Помните 4 главе 16 стих? 주께서 호령과 천사장의 소리와 하나님의 나팔로 치니 하늘로조차 강림하시리니 Потому что сам Господь при возвещении, при гласе Архангела и трубе Божией сойдет с неба, 죽은 자들이 먼저 일어나고 и мертвые во Христе воскреснут 우리 прежде. 살아있는 자도 Потом мы, 공중으로 끌어올려 주를 영접하게 하시리라. оставшиеся в живых, вместе с ними восхищены будем на облаках встретим 그러므로 이 여러 Господу. 말로 서로 위로하라 그랬죠. Итак, утешайте друг друга сими словами, написано. 자, 데살로니가 전서는 Но первое послание 공중 재림 쪽에 무게 중심이 쏠려 있는 거예요. вот, концентрируется на том, что Господь придет на воздухе, будет встреча с Господом на воздухе. 호령과 천사장의 소리와 큰 나팔 소리. Когда будет глаз Архангела и трубы Божией, да? 나팔 소리가 갑자기 울리면 여러분 어때요? Вот когда труба Божия внезапно зазвучит, что с нами будет? 벨 소리만 들려도요. Вы знаете, даже когда мы слышим, как звонок 전부 звенит, 다 да? 소리 나는 쪽으로 귀 기울이지요. Все, сразу наш слух направляется туда, да? Так ведь? 하나님께서 왜 이렇게 표현했냐면 Почему Бог дает вот такое выражение? 먼저 그리스도인들의 소망인 주님의 재림에 사람들이 관심을 갖도록 하기 위해서 이렇게 적은 거예요. Здесь написано так, чтобы прежде всего христиане, они интересовались вот этой темой, да, чтобы и они надеялись на то, что будет этот Господний день, пришествие Господа. 그런데 데살로니가 후서는 А вот во втором послании фессалоникийцам 지상 재림에 무게 중심을 두고 있는 거예요. там большой вес идет на пришествие Господа на эту землю. Там было 둘 на 다 주님의 воздухе. 재림을 얘기하고 있는데 Значит, и там, и тут говорится о втором 첫 пришествии. 번째는 공중 재림에 대한 것이고 두 번째는 지상 재림에 무게 중심을 두고 지금 얘기를 하고 있는 Просто нам 겁니다. надо иметь, что акцент в первом послании делается больше на пришествие Господа на воздухе, да, на облаках, а во втором послании акцент идет на пришествие Господа на эту землю. 그래서 주의 날이라고 이렇게 표현을 하고 있는 거예요. Поэтому идет такое общее выражение «День Господень». 그런데 주의 날이 왔다고 성도들이 생각을 하는데 Но вот верующие стали думать, что уже наступил этот День 사도 Господень. 바울이 뭐라고 하고 있어요? И что Павел говорит здесь, апостол? 주의 날은 그렇게 가깝지 않다고 얘기를 하고 있는 Он 거예요. говорит о том, что не так близок этот День Господень. 주의 날이 오려면 어떤 특별한 일들이 먼저 있어야만 되는 Он же 것이다. поясняет, что перед этим Днем Господня будут какие-то определенные события происходить. 그래서 성도들이 이 편지를 받을 때 그때는 주의 날이 올 수가 없다고 못을 받고 있는 겁니다. И он просто пригвоздил, да, и сказал, что когда вы получите это послание, еще не будет второго пришествия Господа. 제가 전서 후서 두 개를 요약을 해볼게요. Давайте вот вкратце я вам скажу, что было в первом послании и во втором послании. 데살로니가 전서는 Первое послание фессалоникийцам 그분은 다시 오실 것이다. говорит о том, что Он вновь придет. 그러니까 그분을 기다리라 그랬어요. Поэтому ожидайте Его. 데살로니가 후서는요. А второе послание фессалоникийцам, 그분은 아직 오실 수가 없다. Он пока что не может прийти. 그러니까 Поэтому 일해라. работайте. 그 말입니다. Вот о чем идет речь. 이해되셨죠? 별로 Понятно, 어렵지 да? 않죠? Вроде бы не сложно. 두 얘기가 좀 반대되는 것 Но 같잖아요. кажется, они друг другу противоречат, да? 하나는 Немножко. 첫 번째는 다시 온다고 얘기를 했고 Первое послание, что он придет опять, 두 번째 편지는요. а во втором послании 아직은 오실 수가 없다. он пока что не может прийти. 그러니까 정상적으로 일하고 살아야 된다고 말하는 Поэтому, как 겁니다. обычные дни, работайте, живите. 모순처럼 보이지만은 Кажется, что вроде противоречат друг другу, 진리입니다. 모순이 но 아니에요. это не противоречие, это истина. 자, 여기 이제 열쇠가 여기에가 있는 И 거예요. вот ключ где находится. 데살로니가 후서 Второе 2장 послание, 1절에 보면은 2 глава, 1 стих. 자, 우리가 너희에게 구하는 것은 우리 주 그리스도 강림하심과 우리가 그 앞에 모임에 관하여 «Молим вас, братья, о пришествии Господа нашего Иисуса Христа и нашем собрании к Нему». 여기
강림을 얘기를 했고 우리가 그 앞에 모인다라는 것이 얘기가 돼 Вот 있습니다. здесь говорится о пришествии Господа, да, и что мы соберемся перед Ним. 2절에는 주의 날이라고 돼 있고요. Во втором стихе написано «День Христов», 그런데 이거는 차이가 но 있습니다. тут разница есть. 자, 예수께서 재림하신다는 것은 성경이 너무나 확실하게 가르치고 있는 바입니다. Вот то, что Господь Иисус грядет во второй раз, Библия об этом четко и ясно учит, да? 그래서 보통 파루시아 이렇게 표현합니다. 원어로 И 헬라어로 вот в 파루시아. первоисточнике на греческом есть слово «парусия». 자, Это 그래서 означает «пришествие». 자, 그리스도의 강림입니다. Итак, пришествие Господа Иисуса. 그런데 데살로니가 후서는 А вот второе послание фессалоникийцам, 나는 주님의 강림에 대해서 여러분에게 편지를 썼습니다. я уже написал вам, да, что Господь грядет во второй раз, Павел говорит. 그런데 Но, 그것에 대해서 내가 말하지 않는 새로운 것을 이제 말하려고 합니다. а теперь я собираюсь вам рассказать то, что-то новое, о чем я не говорил вам в первом послании. 주의 날을 말하지 않았거든요. То есть он же не говорил о Дне Господнем там. 그래서 이 그 둘 поэтому- 사이의 구분해서 말하려고 합니다. 지금 그 И он 뜻이거든요. говорит, что я хочу все же рассказать о различии между этими двумя сторонами. 쉽게 말하면은 Другими словами, 우리가 그 앞에 모이는 것 то, что наше собрание будет перед Ним, мы соберемся перед Ним, 그리고 주의 날하고 두 개를 구별하는 거예요. да? И потом есть еще отдельно Господень день. Вот различие там 그런데 есть. 데살로니가 성도들은 이 두 개를 혼돈한 거예요. Но вот как раз вот эти верующие в Фессалоникской церкви, они вот смутно понимали, туманно понимали вот это различие. 먼저 주님 앞에 모이는 것이 먼저입니다. Что прежде всего будет собрание перед Господом. 아까 우리가 봤던 거 잠깐 Вот 읽어봅시다. давайте то, что мы читали еще раз. 앞쪽으로 넘겨서 데살로니가 전서 4장 16절에서 18절. 4 глава 1 Фессалоникийцам, 16 по 18 стихи. 4 глава 1 Фессалоникийцам, 16 стиха и до конца. «Потому что сам Господь при возвещении, при гласе архангела и трубе Божией сойдет с неба, и мертвые во Христе воскреснут прежде. Потом мы, оставшиеся в живых, вместе с ними восхищены будем на облаках в сретении Господу на воздухе, и так всегда с Господом будем. Итак, утешайте друг друга сими словами». 주 안에서 자는 자들에 대해서 바울이 말했어요. Павел говорит о тех, которые спали в Господе. 주 안에서 자는 자들은 주님이 아직 오시지 않을지라도 소망이 있다는 사실을 밝힌 겁니다. Они хоть и спящие, но тем не менее, хоть Господь не пришел, у них была надежда на то, что Господь придет. 자, 이것이 바로 이제 그 앞에 모임에 대한 거예요. Вот как раз и речь идет как раз о собрании перед Ним. 자, 이거는 어떻게 이루어질까요? А когда это сбудется, 성경 속에 실제로 이 일이 이루어지는 상황을 기록해 둔 곳이 있습니다. и вот есть место, где об этом событии конкретно написано. 자, 공중에서 주를 영접한다. Когда будет встретение Господа на воздухе, то есть встреча с Господом на воздухе. 요한계시록 4장 1절 보시죠. Давайте откроем книгу Откровения, 1 глава, 4 стих. 4장 1절입니다. Откровение, 4 глава, 1 стих, у нас страница 200. 4장 1절입니다. 4 глава, да? Не. 4 глава, 1 стих, 278. Давайте прочтем. «После сего я взглянул, и вот дверь отверста на небе, и прежний голос, который я слышал, как бы звук трубы, говоривший со мною, сказал: взойди сюда, и покажу тебе, чему надлежит быть после сего». 2장 계시록 2장 3장에서 교회 시대를 말했어요. Во 2 и 3 главах книги Откровений говорится о времени церкви, 그 교회 시대가 끝나자 и как только заканчивается период церкви, 요한을 하늘로 올라오라 그랬어요. Господь велел: взойди, Иоанну, да, взойди на небо. 요한은 모든 교회의 대표입니다. А Иоанн является представителем всех церквей. 그래서 하늘로 올라가니까 И когда он зашел, 자, 뭐가 있었어요? и что он там увидел? 4절입니다. В 4 стихе. «И вокруг престола 24 престола, а на престолах видел я сидевших 24 старца, которые облечены были в белые одежды и имели на головах своих золотые венцы». 하늘에 보좌가 있는데 주님이 앉아 계셨던 거예요. То есть, получается, там был престол на небе, там восседал Господь. 그리고 24 보좌가 있고 보좌 위에 24 장로가 흰 옷을 입고 금 면류관을 쓰고 앉아 있더라 И 그랬거든요. вокруг этого престола 24 престола, а на престолах видел сидевших 24 старца. 자, 이게 뭘 얘기하는 Вообще, о 걸까요? чем идет речь? 여기 24라는 숫자는 사실 쉽게 생각할 수 있어요. О цифре 24 можно легко догадаться тут.
구약 시대에 12지파가 있었어요, 이스라엘에. Вот в Израиле в ветхозаветное время было 12 колен. 구약 성도들을 대표하는 겁니다. Это представители ветхозаветного времени. 신약 верующие. 시대에는요, 신약 시대는 12사도가 있었어요. А в новозаветное время были 12 апостолов, да? 그래서 신약 성도들을 대표하고 있는 겁니다. И поэтому они также представляют новозаветных апостолов. 그러니까 주님이 앉아 계시고 그 보좌 앞에 신구약 시대에 구원받은 성도들이 모여 있는 거예요. То есть 지금. не апостолов, а верующих, рожденных свыше людей. Вот эти рожденные свыше люди сидели вокруг престола. 주님이 약속하신 대로 보좌에 앉아서 1000년 동안 함께 다스리고 영원토록 함께 다스리는 거거든요. И как Господь обещал, они будут в тысячелетнем царстве вместе царствовать и править в тысячелетнем царстве, сидя на престолах. 이것이 주님 앞에 모이는 겁니다. Вот что такое собраться перед Господом. 교회 시대가 끝이 나면 Когда закончится время церкви, 끝이 나면 우리는 하늘로 끌어올려져서 주님 앞에 모일 겁니다. мы 주님을 만나게 될 거예요. будем восхищены, да, на воздухе и встретимся с Господом. 그래서 데살로니가 전서에 있는 이 말씀이 요한계시록 4장에 아직 이루어지지 않았지만 문자 그대로 이루어지는 거예요. И поэтому то, что написано в послании фессалоникийцам, да, вот оно идет прямая ссылка с этим откровением 4 главе, буквально, но это пока что еще не сбылось. 자, 이것 때문에 두려워할 필요가 있습니까? Вот из-за этого надо бояться 이것 теперь. 때문에 흔들릴 필요가 있습니까? Надо ли колебаться умом из-за этого? 주님의 재림은 두려운 사건이 아니거든요, Но для 그리스도인들에게는. христиан ведь второе пришествие не должно быть событием страшным каким-то. 모든 소망이 완벽하게 이루어지는 날인데 왜 두려워합니까? Это день, когда вся надежда, да, ну, в совершенстве, в идеале осуществится, поэтому чего бояться? 주님의 기쁨에 참여하고 Когда будем сорадоваться вместе с Господом 주님의 영광에 참여하는 и 날인데 будем участвовать в славе Господа в этот 당연히 이 день. 날을 소망하고 기다리는 거잖아요. И поэтому, естественно, мы должны надеяться на этот день и 이 소망 ожидать. 때문에 이 세상을 지나가면서 어떤 어려움 가운데서도 인내할 수가 Вот 있는데 из-за этой надежды, да, живя в этом мире, проходя через скорби, мы можем все это выдержать, перенести. 데살로니가 성도들의 두려워하고 흔들리는 반응이 좀 이상한 И 거예요. поэтому странная была реакция этих верующих в Фессалоникской церкви, когда они колебались, боялись. 오해했기 때문이거든요. Это было из-за непонимания. 자, 주의 날입니다. 주의 날. Итак, день 우리 Господень. 본문 가서 보면은요. Когда мы вернемся к нашим главным 주의 текстам, 날이 이르렀다고 동심하거나 두려워하거나 하지 아니할 것이라 что 그랬잖아요. не спешить колебаться умом и смущаться, будто уже наступает день Христов. 바울이 성도들에게 가르치고 싶어 한 것이 뭐예요? Вот чему же хотел Павел научить своих верующих? 거듭난 사람들은 Что рожденные свыше от Бога люди, 그 앞에 모이는 것과 관련이 있는 것이다. что они имеют тесное отношение с тем, что они соберутся перед Ним. 심판을 가져오는 주의 날은 성도들의 기대하는 바가 아니라는 거예요. И это день Господень, день суда, это не тот день, который касается верующих 이 людей. 날은 심판의 날이기 때문에 불신자들에게 심판으로 주님이 임하신다는 얘기거든요. Что этот день, это судный день для неверующих людей, поэтому день Господень придет вот как раз и 그런데 для них придет. 처음 편지를 받았을 때에 Но когда они получили первое 그들은 послание, 주의 날에 대한 이야기를 듣지 못했거든요. они же тогда еще не слышали, да, о Дне Господнем. 그러니까 어떤 사람들이 거짓 교사들이 잘못 말한 것에 미혹이 돼 버린 И 거예요. поэтому они тут же обольстились вот неправильному учению лжеучителей, которые неправильно говорили об этом. 그런 것 때문에 두려워할 필요가 없고 Но из-за этого не надо было бояться, 거기서 한 걸음 더 смущаться. 나아서 일까지 그만두는 어리석음을 범하지 말라고 얘기하는 И 겁니다. далее еще не нужно было совершать глупые поступки, вообще перестать работать. 주의 날에 또 Потому что также День Господень, 우리는 이 땅에 있지 않아요. мы уже не будем здесь, на этой 주님과 земле. 함께 이 땅에 우리가 함께 오는 날이에요. Это день, когда Господь Бог придет в этот день. 영광의 вместе. 날이거든요, Это будет 영광의 день 날. славный для нас. 주님이 이 땅에 지상 재림할 때 백마를 타고 오신다고 했고 Когда написано, что в день его второго пришествия Господь придет уже на эту землю на белом коне. 거듭난 사람들도 주님을 뒤따라서 백마를 타고 이 땅에 재림할 거라고 И 얘기했습니다. уже рожденные свыше люди тоже на белых конях вместе с ним сойдут на землю, 이 둘을 придут. 구별하지 않아버렸기 때문에 Поскольку вот у них не было такого различия, 알지 못했기 да, 때문에, они не знали об этом 거짓된 различии. 가르침을 받았기 И 때문에 они приняли это неправильное учение 그들은 уже. 두려워하고 동요했던 거예요. Вот почему они колебались умом и страшились. 그래서
불신자에게는 두려운 날이 될 겁니다. 멸망의 날이 될 А для 거예요. неверующих 심판의 날이 될 людей 거예요. это реально будет день суда, день погибели и день страха. 우리는 그렇지 않다는 거예요. Но это нас не касается. 그래서 Поэтому 동요하지 말라, 두려워하지 말라 그랬죠. он говорит, ну пусть не смущается сердце ваше. 그래서 하나님께서 주님이 다시 이 땅에 오시는 날 어떠할 것인가를 성경에 기록해 두셨어요. И поэтому Господь написал через Библию, да, что будет происходить в день Господень, когда Господь грядет во второй раз. 우리가 구체적인 사실까지는 다 몰라도 Может быть, мы не будем знать все конкретно, да, что будет происходить в этот день. 필수적으로 알아야 되는 것들은 성경에 기록하셨습니다. Но то, что нам необходимо знать, Библия об этом пишет. 요한계시록 19장입니다. Откровение, 19 глава. 주의 날이 어떻게 오느냐 그랬을 때 Вот когда спросят, да, как же будет происходить этот день Господень, как он придет? 요한복음 19장 11절부터 16절 같이 한번 읽어봅시다. Иоанн Богумир. 요한계시록 미안합니다. Откровение, 19 глава, 19장 11절에서 16절. стихи с 11 по 16. Нашли, да, 289 страница, читаем. «И увидел я отверстие небо, и вот конь белый, и сидящий на нем называется верный и истинный, который праведно судит и воинствует. Очи у него, как пламень огненный, и на голове его много диадим. Он имел имя написанное, которого никто не знал, кроме его самого. Он был облечен в одежду, обогренную кровью, имя ему Слово Божие. И воинства небесные следовали за ним на конях белых, облеченных весон, белые чистые. Из уст же его исходит острый меч, чтобы им поражать народы. Он пасет их жезлом железным, он топчет точила вина ярости и гнева Бога Вседержителя. На одежде и на бедре его написано имя «Царь царей и Господь господствующих». 하늘이 열리고 백마탄 자가 나타나는 겁니다. Так отверзнутся небеса и появится на белом коне некто. 그 이름은 충신과 진실이라 И имя его верный и истинный, 공의로 심판하며 싸우더라 그랬잖아요. который будет праведно судить и воевать. 그래서 무서운 모습으로 То 나타나는 есть в 거예요. таком страшном облике 근데 이 사람이 появится. 누구냐? И кто этот человек? 그는 피 뿌린 옷을 입고 있었는데 У него была одежда облеченная, одежда обогренная 그 кровью. 이름은 하나님의 말씀이라 칭하더라. И имя ему было Слово Божие. 하나님의 말씀 누구예요? А Слово Божие кто это? 요한복음 1장이잖아요. 요한복음 1장. 아니, Это как 찾지 раз 말고. 1 Иоанна, 1 глава, да? 태초에 말씀이 계시니라. Что вначале было Слово. 이 말씀이 하나님과 함께 계셨으니 이 이 слово 말씀은 곧 하나님이라. Было у Бога, и Слово было Бог. 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 나타남에 은혜와 진리가 충만하더라 И 그랬잖아요. Слово стало плоть и стало обитать среди нас полной благодати и еще чего-то. 자, 그래서 истиной. 16절에 보면은 만왕의 왕이고 만주의 주라고 돼 В 있잖아요. 16 стихе написано, Он царь царей и Господь господствующий. 그리고 예언된 대로 시편에 예언된 대로 И как было пророчество в книге Псалтыре, 15절에 보면은 в 15 стихе, 그의 입에서 날카로운 칼이 나오고 из уст его же исходит острый меч. 성령의 검 곧 하나님의 말씀을 가지라고 얘기했잖아요. Ведь сказано же нам, да, иметь Слово Божие, меч духовный. 하나님의 말씀은 살아있고 운동력이 있어서 양날 가진 어떤 칼보다 더 예리하다고 И 얘기했잖아요. сказано, что Слово Божие острее, живо и действенный, и острее меча обоюдоосного. 말씀으로 심판하시는 거예요. 말씀으로. То есть Словом будет судить. 그리고 철장으로 다스린다. И будет пасти жезлом железным. 시편 2편에 주님의 재림에 대해서 예언한 거잖아요. 철장으로 만국을 다스린다고 예언돼 Вот 있었거든요. как раз об этом есть пророчество, да, во втором псалме. 그래서 예수 그리스도께서 실제로 지상에 이 땅에 임하시는 겁니다. И поэтому Иисус реально, Он придет на эту землю. 지상 재림 주의 날인 거예요. Это будет земное Его пришествие, да, день 대적하는 자들을 Господень. 심판하는 날입니다. А кто противостоял Господу, они будут судимы в этот 근데 день. 이때에 같이 오는 사람들이 누구예요? Но кто же вместе с Ним в этот день придет? 거기 Кто 보면은 приходит? 하늘에 있는 군대라고 Это 했습니다. написано, что воинство небесное. 희고 깨끗한 세마포를 입고 На 백마를 конях 타고 그를 따른다 그랬죠. белых, облеченный весон, белый чистый. 희고 깨끗한 세마포 옷을 입었다 무슨 Что 말이에요? означает облеченный весон, белый и чистый? 예수님의 피에 죄를 깨끗이 씻었다는 얘기거든요. Это означает, что те, которые очистили свои грехи кровью Иисуса 그래서 구원받은 Христа. 것을 희고 깨끗한 세마포를 입었다고 이렇게 표현하는 И 겁니다. поэтому получить спасение, это означает быть облеченным весон
он белый и 그런데 하늘에서 오고 чистый. 있어요. Но вот с неба они придут. 왜 하늘에서 오죠? А почему с неба воинство небесное будут следовать? 주님 앞에 다 모였거든요. 부활했거든요. Это означает, что они все воскресли, 공중 재림 때에. они собрались уже перед Господом, когда было пришествие Господа на 그래서 воздухе. 요한계시록 6장부터 19장 전반부까지는 7년 환란에 대한 얘기입니다. Вообще от 6 главы до первой половины 19 главы речь идет о 7-летней скорби. 무대가 땅이에요, 이 땅. То есть вот эта сцена, еще это земля. 교회는 어디가 있어요? А церковь в это время где находится? 6장부터 19장까지는 교회라는 단어 자체가 없어요. Вообще с 6 главы по 19 главу вы не найдете слово «церковь». 왜? Почему? 교회는 потому что 4장, 5장에 하늘에 있는 거예요, 하늘에. Потому что 4-5 главе 주님의 보좌 앞에 있는 겁니다. церковь уже на небесах перед престолом Божьим. 이 세상에 7년 환란이 벌어질 때에 교회는 주님의 보좌 앞에 있는 거고. То есть, когда на этой земле разразится 7-летняя скорбь, Церковь Божия уже будет пред престолом Божьим. 7년 환란이 끝나면 И по окончании 7-летней скорби 주님과 함께 이 땅에 같이 재림하는 거예요. вместе с Господом мы придем уже вместе на эту землю. 불신자를 심판하기 위해서. Для чего? Для того, чтобы судить неверующих, неверных. 그래서 주의 날인 거예요. Поэтому это день Господень. 자, 이제 우리는 이걸 살펴봐야 돼요. Теперь мы на что должны обратить 그래서 이 두 внимание? 가지가 차이가 있다는 거예요. Вот почему есть разница между этими двумя вещами. 이것을 구별하지 않으면은 데살로니가 성도들처럼 오해할 수가 있는 Если 거예요. мы тоже также не будем уметь различать, то будем также неверно понимать, как верующие в Фессалонике. 우리는 뭘 기다려요? А мы чего ожидаем? 주의 날을 기다리고 있는 것이 아니고 Мы в ожидании не Дня Господня, 공중에서 주를 만날 그날을 기다리고 우리는 а 있는 мы 거예요. ожидаем дня встречи с Господом на воздухе этого 두려워해야 될 дня. 이유가 전혀 없는 거죠. И 오히려 поэтому нам не нужно абсолютно тут бояться, наоборот. 남들이 우리를 보면은 미쳤다고 할 만큼 얼굴에 웃음이 있어야지요. 웃고 있어야지요. Наоборот, у нас должна быть улыбка, радость на лице, да пусть другие думают, что мы сошли с ума даже. Да. 억울한 일이 좀 있어도 Где-то, может быть, где-то нас обидели в чем-то невинно. 얼굴에 미소가 있어야 되겠죠. 그죠? Но улыбка-то должна быть на лице, так ведь? 끝이 아니니까. Почему? Еще не конец. 전혀 다른 영광스러운 날이 다가올 Потому что 거니까. приближается этот другой совершенно славный день великий. 그래서 Поэтому- 바울 사도는 주의 날이 오기 전에는 Поэтому Павел говорит, апостол, до пришествия Дня Господня, 반드시 어떤 일이 벌어질 거라 그랬어요. он говорит, что непременно что-то должно произойти. 즉 주의 날이 언제 올 것이라는 걸 분명하게 안다는 거예요. То есть он говорит, что якобы он точно знает, когда будет этот День Господень. Так? 데살로니가 후서 2장 2 Фессалоникийцам, 2 глава. 자, 4절 보시면은 В 4 стихе. Противящийся и... 죄송합니다. 3절 4절입니다. Извините, 3 и 4 стихи, читаем вместе. «Да не обольстит вас никто никак, ибо день тот не придет, доколе не придет прежде отступление, и не откроется человек греха, сын погибели, противящийся и превозносящийся выше всего, называемым Богом или святынею, так что в храме Божьем сядет он, как Бог, выдавая себя за Бога». 자, 여기 보면은 먼저 배도하는 일이 있고 Вот смотрите, здесь написано «прежде, пока, доколе не придет прежде отступление». 대대적으로 이 세상에서 주님을 배도하는 일이 벌어질 거예요. 대대적으로. То есть от поколения до поколения это Дня Господня на этой земле вот будет отступление. 그러니까 하여튼 아주 그냥 널리 주님을 배반하는 일이 퍼져 있는 거예요. То есть имеется в виду, широко будет распространено вот это предательство по отношению к Господу нашему, измена будет. 먼저 이 사실이 있고 Значит, будет сначала вот этот, 그 다음에 вот 불법의 это, 사람이 나타나고 потом явится человек, беззаконник, отступник, человек греха написано. 그 전에는 안 온다는 거잖아요. Получается, что до этого еще не будет его. 그러니까 여기 불법의 사람이 나타났느냐를 따지면 되는 거예요. И поэтому нужно просто смотреть, вот открылся человек греха или нет. 자, 그런데 이제 여기 보면은 Но вот далее, 거기 7절에 в 보면은 7 стихе 읽어보겠습니다. читаем. «Ибо тайна беззакония уже в действии, только не совершится до тех пор, пока не будет взят от среды удерживающий теперь». 자,
불법의 사람이 오는데 Вот приходит человек греха, человек беззакония. 불법의 비밀은 이미 활동하고 있다 그랬어요. Но 불법의 написано, что 비밀은. тайна беззакония уже в действии. 불법, 이 세상에 불법이 가득한 거예요. То есть в этом мире, этот мир будет полон всякой беззакония. 그런데 이 불법은 불법의 사람에게서 오는 겁니다. 원천이. Но вот это источник этого беззакония как раз кроется в человеке греха. 그래서 이 세상이 타락했다는 거 우리가 이미 알아요. То есть мы уже знаем, да, что этот мир пал, грехопадение в грехе. этот мир. 마귀의 일들을 예수님께서 이 세상 빛 가운데 드러내셨거든요. Потому что дела дьявола, да, Господь уже явил во свете этого мира. 그래서 우리는 마귀가 있다는 것도 알고 Мы знаем, что есть дьявол, 귀신이 있다는 것도 알고 мы знаем, что бес есть, 더러운 영들이 있다는 것도 알아요. есть скверные духи есть, 사람들의 злые. 불법과 부도덕한 일 가운데 보이지 않는 배후가 있는 겁니다. То есть за всем этим моральным разложением человека, за отступлением, да, все равно за этим есть некто, мы знаем. 유다가 예수님을 팔았을 때 Вот когда Иуда, да, продал Иисуса, 유다의 선택이고 유다의 행동이었지요. да, это был его выбор, это был его поступок. 그런데 유다 뒤에 누가 있어요? Но за Иудой кто стоял? 눈에 보이지 않는 사단이 Невидимый сатана. 예수를 팔려는 생각을 유다에게 넣어주었다 그랬거든요. Написано, что он вложил, да, в Иуду мысль продать Иисуса. 그럼 유다가 무슨 죄냐고 묻는 사람이 있어요. Потому что есть люди, а при чем тут тогда Иуда, в чем его грех? 어떤 나쁜 생각을 집어 넣어주더라도 Но даже если какую бы плохую мысль не вложил дьявол, 안 받아들이면 되는 거예요. нужно было просто не принять 그런데 эту 돈 мысль. 욕심이 있었기 Но 때문에 поскольку у него была алчность к деньгам, 은 30을 벌 수 있는 기회인 거예요. это был 유다에게. шанс для Иуды заработать 30 그러니까 серебряников. 유다의 연약한 거를 알고 있거든요, 사단이. И сатана же знал его слабое место. 어떻게 알았을까요? Как он узнал? 유다의 마음을 안 게 아니에요. Это не значит, что он знал, что в сердце 유다를 Иуды. 관찰했어요. 자세히 Он просто 지켜봤어요. внимательно наблюдал за Иудой. 사단은, 귀신은 우리 마음 몰라요. Сатана и дьявол, он не знает, что у нас на сердце. 수학적으로 얘기하면 통계적으로, 확률적으로 일하는 거예요. То есть, если математически сказать, он работает с помощью статистики и вероятности. 우리를 자세히 관찰하고 То есть, он внимательно следит за нами. 우리의 약점이 무엇인지, Какие у нас слабые места, 우리의 강한 점이 무엇인지 какое у нас достоинство, сильное место. 틈을 보는 거예요, 틈을. То есть, он как бы ищет щель. 틈을 보고 들어오는 И 거거든요. находит эту щель и входит через нее. 유다가 은 30에 팔기 전에도 헌금괴에서 돈을 훔쳤다고 성경은 기록이 되어 Библия 있거든요. говорит о том, что вот как раз еще до предательства Иисуса уже Иуда клал свою руку в эту сокровищницу с 돈에 약하다는 거 деньгами. 이미 알고 있는 거예요. То есть дьявол уже знал, что он слаб перед деньгами. 예수 팔면 은 30 벌 수 있는데 큰 돈인데 30 серебряников он может заработать, только предав Иисуса. Это большие деньги для него, может 그걸 заработать. 가지고 밭을 샀다고 성경에 기록이 되어 있으니까 적은 돈이 아닐 И 거예요. поскольку в Библии написано, что это была цена вот этого поля, значит, это были не маленькие 그러면 деньги. 유다가 넷 해야 되거든요. И Иуде нужно было сказать вот это 사람을 слово. 돈에 파는 거 옳지 않잖아요. 상식적으로도. Что даже как бы основываться на здравом смысле, да, это же нехорошо продавать человека за деньги. 근데 조금씩 돈 훔치는 죄에 노출이 되어 있었기 때문에 Но поскольку он уже привык потихоньку, да, совать свои деньги в этот мешочек с деньгами, он 그 воровал. 은 30불 받을 수 있다는 생각을 딱 집어넣어 주니까 어떻게 했을까요? И когда сатана вложил вот эту мысль, что он за 30 серебряников может продать, что сделал Иуда? 마침내 깨달아 버린 Вот 거예요. это, 마침내. да, он сказал. Я 아주 понял. 덥석 문 겁니다. То есть это был, я не знаю. 덥석 물어버렸어요. То 잡아버렸어요. есть он просто был схвачен этим сатаной, дьяволом. 유다 책임이 있어요, 없어요? Как вы думаете, тут есть ответственность Иуды? 책임이 있습니다. Есть его. 자기 행동에 대해서 선택에 대해서 책임져야 되는 거예요. За каждый свой поступок каждый человек должен 사단 отвечать. 귀신이 어떤 생각을 И какие бы 우리에게 넣어주고 мысли, 어떤 거짓된 가르침이 교회 안에 있을지라도 какие бы мысли сатана или дьявол не вкладывал в нас, да, какое бы неправильное учение пришло в церковь, 붙잡는 것은 자기 책임이에요. а вот на нас лежит ответственность, когда мы держимся за это. 보세요. 주님 재림 날짜 계산하는 사람들 Вот есть люди, да, которые рассчитывают дату пришествия Господа. 왜 붙잡았을까요? Почему они держатся за это? 평소에 그걸 자꾸 생각한 거예요. Потому что обычно дни они все время думают об 왜 этом. 생각하죠? А почему они думают об 주님께 этом? 불순종하니까. Потому что проявляют непослушание Богу. 불순종하는 영에 붙잡혀 있으니까 그러는 Потому 거예요. что их держит дух непослушания. 주님이 그날과 그때는 모른다고 했단 말이에요. Потому что Господь сказал, что никто не знает о дне и часе Его. 누구도 모른다고 하는데 자기가 안다고 계산합니까?
Получается, если никто не знает, а ты считаешь, что ты знаешь и будешь рассчитывать эту дату. 그런 일이 교회 가운데서 역사 속에서 얼마나 많이 И 있었습니까? сколько таких случаев было, да, в церкви, в истории христианства. 여호와의 증인들은 3번이나 그런 일들을 반복을 했어요. Вот свидетели Иеговы 3 раза аж проходили через это. 안식교도 И 마찬가지예요. также адвентисты седьмого дня. 계속 그런 것들이 교회 역사 속에 있어 왔단 В 말이에요. истории церкви были такие случаи, когда 교회의 역사를 통해서 교훈을 얻어야 되는데 А нужно ведь научиться, да, на основе истории церкви. 교회 역사가 이렇다 저렇다 말하면서 아무것도 배우지를 못해요. А когда мы говорим только, что в истории церкви были такие события, а чему? Ничему 아니, не 주님이 научились. 모른다고 하면 그걸로 그쳐야지요. Если Господь сказал, что никто не знает, надо на этом завершить, и все. 가장 좋은 컴퓨터로 계산해서 나온 것도 잘못된 날이에요. И даже вот на самом лучшем компьютере, да, прочитали эту дату, нашли, это тоже неправильно. 왜 그럴까요? Почему? 주님이 모른다고 했기 때문이에요. Потому что Господь сказал, никто не знает. 단순해지세요. 신앙생활을 단순하게 하라고요. Давайте будем попроще вести духовную 뭐 жизнь в 자기가 вере. 뭐 좀 안다고 막 성경을 그냥 삽질해요. 계속 드립하는 거예요. А то, что я немножко знаю, начинаю копать лопатой, что в Библии 주님의 есть. 단순한 말씀에 순종하기보다는 И вместо того, чтобы быть послушным, простому слову 자기 Бога, 머리 믿지 마십시오. давайте не будем доверять своему 그러니까 разуму. 자꾸 파다가 보니까 엉뚱한 것이 막 나오는 거예요, И когда 이제. начинаешь копать и копать, там уже такой несуразный ты можешь 근데 раскопать. 자기만 무슨 특별한 것 깨달은 것처럼 И как будто только ты что-то вот такое необычное для себя уяснил. 다 아는데 자기만 몰라요. Все знают, а только ты не знаешь. 자기가 속은 걸 자기만 몰라요. Это получается, что ты пал в 그리고 самообман. 그것을 가지고 있는 것이 아니라 아주 자랑스럽게 이제 교회 가운데 다른 성도들한테 조용조용히 얘기하기 시작해. 자기가 того- 그날 계산해서 알았다고. Чтобы хранить при себе эту дату, начинает потихоньку подходить к каждому в церкви и говорит, делится с тем, что он узнал эту дату. 어떻게 제 메일 주소 알았는지요? 저한테도 막 그런 거 보내는 사람들 몇 Я не 있어요. знаю, как люди 러시아에서. узнали мой электронный адрес, что в России есть такие люди, которые мне отправляют такие письма. 열어보지도 않습니다. Но я даже не открываю. 쓰레기통에 집어넣고 차단해도 또 와요. 다른 이름으로. Просто я в спам отправляю, вроде останавливаю это, но опять они приходят. 누가 귀신 아니랄까 봐서. Как бы кто бы ни сказал, что это не дьявол, дьявол. Просто. 하여튼 여기 주의 날입니다. 주의 날. Итак, день Господень есть. 그래서 불법의 사람이 이제 나타나는데 Итак, появляется беззаконие. 멸망의 아들이고 대적자라 그랬죠. Это только сын погибели, противящийся. 이 사람이 바로 적 그리스도다고 아무도 부정하지 И 않습니다. никто не будет как раз отрицать, что этот человек и есть антихрист. 그래서 불법의 비밀이 활동을 하고 있다 그랬죠. И так написано, что вот это тайное беззаконие уже в действии. 사도가 활동할 때에 Когда было действие апостолов, 지금은요. а сейчас, 지금도 불법의 비밀이 활동하고 있습니다. но и сейчас это тайное беззаконие в действии. 지금도 이 불법이 활동을 하고 있어요. И до сих пор это тайное беззаконие работает. 자, 여기 보면은 이제 Вот смотрите, 7절에 в 보면은 7 стихе 같이 한번 읽어봅시다. читаем вместе. «Ибо тайное беззаконие уже в действии, только не совершится до тех пор, пока не будет взят от среды, удерживающей теперь». 불법의 비밀이 활동하였지만 Хоть и тайное беззаконие уже в действии, 지금 막는 자가 있다. но есть тот, который удерживает это. 불법이 완전하게 활동하도록 하지 못하게 하는 거예요. Это тот удерживающий делает то, чтобы не совершилось вполне это тайное беззаконие. 막는 자가 통제하고 있기 때문에 И поскольку удерживающий, да, он контролирует все это, 완전하게 드러나지 않는 거예요, не 불법이. будет это тайное беззаконие полностью раскрыто. 언제까지요? До каких пор? 그 중에서 ом길 때까지. Пока не будет взят от среды. 여기서 이제 우리가 알아야 되는 게 Вот здесь что мы должны знать? 불법을 막는 자가 누구예요? Кто же будет удерживать это беззаконие? Кто удерживает беззаконие? 우리 시대에. В наше время. 바울이 지금 그랬어요, 지금. Если Павел говорит, что вот сейчас, да? 성령입니다. Это 성령. Дух Святой. 성령 하나님이세요. 성령 Запомните, 하나님. это Дух Святой. 하나님께서 Дух Святой. 하나님께서 이 세상에 국가를 허락하시고 Вот Бог допустил в этом мире всякие государства, страны, 가정을 허락하시고 семью установил, 교회를 허락하신 이유가 и 뭐예요? церковь поставил. Для чего? 불법을 통제하기 위해서예요. Чтобы контролировать всякое беззаконие, так? 만약에 국가가 없다면 Если бы не было бы государства, 불법이 더욱더 가득할 거예요. беззаконие бы так бы умножилось. 그래서 국가를 허락하신 것도 불법을
통제하기 Поэтому 위함이거든요. Бог поставил государство на этой земле, чтобы контролировать всякие 그래서 беззакония. 성령께서 교회를 통해서 불법을 지금 막고 있는 겁니다. И 통제하고 있는 거예요. поэтому Дух Святой сейчас через церковь, Он удерживает всякое беззаконие. 소돔성이 소돔성이 더 일찍 망해야 되는데 Вот город Содом на самом деле был истреблен еще раньше. 죄가 가득했잖아요. Но он так наполнился грехом 그런데 уже. 멸망 안 한 이유가 뭐예요? Но почему же Бог еще не допускал погибели этого 롯이 города? 있었기 때문에, 롯이 Потому что 있었기 там 때문에. был Лот. 의인 롯이 있었기 Это он 때문에. был праведным Лот. 그래서 소돔성에 Поэтому 의인 10명만 있다면 멸망 안 시킨다 그랬잖아요. я уже сказал, что если будет в этом городе Содоме хотя бы 10 человек, праведников, Бог не будет истреблять. 의인 10명이 소돔성 멸망을 막는 거예요. Поэтому вот эти 10 праведников в городе Содоме, они должны были удерживать, да, 지금 이 истребление. 세상은요? А вот сейчас в этом мире, 지금 모스크바는요. в Москве сейчас, 의인이 있기 때문에 есть праведные все же. 거듭난 자들이 있기 때문에 Есть рожденные от Бога люди. 불법이 완벽하게 실현이 되지 않는 И 거예요. поэтому беззаконие, он не может действовать просто на всю катушку. 그 Извините. 주님의 역사라는 걸 알아야 Вы должны 됩니다. знать, что здесь есть действие Господа. 그러나 역사는 결국은 주의 날을 향해서 달려가고 있는 것이 맞아요. Но это верно, что все равно история, она движется в сторону Дня Господня. 자, 그래서 Поэтому, 너희는 세상의 소금이다 그랬을 и 때에 когда сказано, что вы соль этому миру, 세상에 우리가 소금이에요. то есть мы соль в этом мире. 거듭난 것이 사실이라면 Если это правда, что мы рождены свыше. 소금이 하는 일 중에 하나가 뭐죠? А что делает соль? Какова? 썩는 것을 막아요. 썩는 Это 것. чтобы предотвратить всякое тление, 세상의 гниение. 부패를 막는 것이 바로 우리다 그 말이에요. И поэтому как раз мы должны удерживать всякое моральное разложение в 우리가 этом 무엇을 мире. 하느냐가 중요한 것이 И 아니고 важно не то, что мы делаем, 더 중요한 게 있어요. есть более важное. 우리가 무엇을 하느냐보다 더 중요한 게 뭘까요? Как вы думаете, что является более важным, чем то, что мы что-то делаем? 우리의 존재입니다. 우리의 Это 존재. наше существование. 우리가 무엇을 해서 주님께 기쁨이 되는 것이 아니고 Мы не являемся радостью для Господа от того, что мы что-то делаем. 그것보다 더 큰 기쁨이 뭐냐? Есть еще большая радость, чем это, что? 주님의 자녀가 이 땅에 존재한다는 사실이 가장 큰 일입니다. Самое большое великое дело, что дети Божии существуют на этой земле. 그 사람이 있어야 그 사람의 행위가 뒤따라오는 것이거든요. Этот человек должен быть, а потом уже поступки за ним последуют. 그래서 신앙생활을 할 И 때도 поэтому, когда мы ведем духовную 내가 жизнь, 무엇을 못했다고 지나치게 슬퍼하거나 낙심하지 не 말라고요. надо сильно огорчаться, что я что-то не смог сделать, да, и не падайте духом из-за этого. 주님이 가장 기뻐하는 것은 Потому что больше всего радует 내가 Господа 있다는 사실이에요. то, что я есть, уже этот факт. 그리스도인으로서 Как 하나님의 христианин, 자녀로서 как дитё 거듭난 자가 Божие, 있다는 как 사실입니다, 여러분. рожденный свыше человек, то, 그래서 что я 너무 есть. 지나치게 행위에 붙잡히지 마세요. Поэтому не будем сильно держаться за какие-то дела, поступки. 그러면 자기 존재의 기쁨을 잃어버릴 수도 Тогда мы 있어요. потеряем вот эту радость своего существования. 그리고 너희는 세상의 빛이다 그랬잖아요. И поскольку сказано, вы есть свет этому миру, 소금이기 때문에 세상의 부패를 우리는 막고 있는 것이고 и также соль, и поэтому мы сейчас можем, благодаря соли, действию 우리는 соли, 빛이기 때문에 이 세상에 밝은 빛을 비추고 있는 거예요. остановить моральное разложение этого мира, и поэтому мы являемся светом, мы можем светить в 여러분, этом 주님의 мире. 말씀을 다시 한번 생각해 보세요. Давайте снова вспомним слова Божьи. 소금이 되라고 말 안 했습니다. Там не сказано «станьте солью», 빛이 되라고 말 안 и не 했습니다. сказано «станьте 너는 светом». 소금이고 너는 빛이다 그 Там 말이에요. идет разглашение «вы свет», «вы соль». 존재입니다, 존재. То есть 이 존재 существование. 자체가 Само существование 이 세상이 это 완벽하게 타락하고 부패하는 것을 막고 있는 거예요. сдерживает, да, чтобы полностью вот это беззаконие, моральное разложение и падение, оно не было полностью в 이것이 действии. 성령이 교회를 통해서 하시는 일이거든요. Вот что делает Дух Святой через церковь. 그래서 불법이 활동하고 있지만 완전히 성취하지를 못하는 거예요. Поэтому тайна беззакония уже действие только не совершится полностью 지금 이 сейчас. 순간에도 하나님의 교회가 있습니다. Потому что и сейчас в этот момент есть на этой земле церковь 지금도 Божья. 하나님의 성령이 일하십니다. И до сих пор Бог, Дух Святой работает. 불법의 비밀은 아직도 활동하지만 Тайна беззакония еще в действии. 성령이 이것을 막고 있는 Но 거예요. Дух Святой удерживает это все. 지금은 А сейчас? 언제까지요? Сейчас и до каких 옮기울 пор? 때까지 До тех пор, пока не будет взят, написано. 성령이 이사 가시는 때가 있어요. 이사 가시는 때. Получается, будет переезд Духа Святого куда-то. 성령이 어디에 있습니까? Дух Святой где находится? 주님의 몸된 교회 가운데서 역사하시거든요. Он же действует в церкви, являющейся телом Христовым. 성령이 이사 간다는 말이 무슨 말이에요? А что означает, что будет взят, то есть переедет куда-то Дух 교회가 이사 Святой? 갈 때까지다 그 말이에요. Это до тех пор, пока не будет взята церковь. 교회가 이사를 가면 А когда церковь переедет, будет взята,
공중에서 주님을 만나게 되면 она встретится с Господом на воздухе, 이 세상은 어떻게 될까요? что будет с этим миром? 불법이 가득하게 되는 거예요. 완전한 악에 Беззаконие уже 노출이 되는 будет 거예요. полностью достигнет своего апогея, 아주 вершины. 악한 세상이 되는 Это 거예요. будет такой злой, нечестивый мир 더 уже. 이상 막는 자가 없기 때문에 Почему? Потому что уже больше нет удерживающего 하나님이 зла. 극한 악으로 달려가도록 내버려 두는 И 거예요. Бог оставит, чтобы люди занимались всякими злыми вещами. Бог 하나님이 оставит. 가나안 7부족을 멸망시켰을 때 죽이라고 했을 때에 Но когда Бог повелел 7 племен ханаанских убить, 사람들이 어떻게 거룩하시고 사랑이 풍성하신 하나님이 그 민족들을 아무 죄 없는 그 민족을 다 죽이라고 하냐고 이렇게 물어요. и люди спрашивают, ну как же Господь Бог, такой святой, такой милостивый, да, вот этих невинных людей повелевает всех убить, истребить. 그들이 하나님이 그들을 죽이면 안 됩니까? А что, Бог не имеет права убивать 사람들이 их? 이상한 생각을 해요. Почему-то люди не 하나님은 사랑이 думают, 풍성하니까 사람 죽이면 안 됩니까? что если Бог, да, милостивый, полный любви, что Он не имеет права убивать кого-то. 하나님의 어느 성품 하나를 지나치게 강조하니까 곁길로 나간 거예요, 그게. Вы знаете, вот таким образом человек идет по другому пути, поскольку концентрируется только на какой-то одной стороне характера Бога. 하나님이 아브라함에게 가나안 땅을 약속을 해주셨습니다. Да, Бог обещал Аврааму ханаанскую землю. 아직 수가 적었어요. Но пока что количество было меньше, 그래서 малое. 애굽으로 옮기셨잖아요. Поэтому нужно было отправить народ израильский в Египет. 그래서 한 민족을 거기서 키우시잖아요. И вот там формируется один народ. да. 약속했지만 즉시 가나안 땅에 들어가서 죽인 게 아니잖아요. Хоть и обещал, да, но не тут же отправил их в ханаанскую землю, да, чтобы они кого-то там истребили. 애굽에서 노예 생활 400년 할 동안 Пока 400 лет были в рабстве в Египте, 가나안 7부족에게는요. а вот что было с этими семью народами Ханаана? 하나님께서 그들에게 회개할 시간을 준 거예요. То есть 회개할 Бог тем самым 시간을. давал им шанс на покаяние в то время. 그래서 성경에 보면은 Поэтому, читая Библию, 그들의 узнаем, 악이 다 차기까지 пока они не наполнились полностью злом, 주님이 그들을 심판 안 했다고 돼 있어요. Бог еще пока не судил их, написано. 하나님은 사랑이라는 성품만 가지고 있는 것이 아니고 Поэтому у Бога не только вот эта любовь, да, вот характер, 공의의 характере, 성품도 가지고 но 있어요. также у него есть справедливость. Вот такая 죄는 черта. 반드시 심판하는 И 겁니다. поэтому грех обязательно будет судим. 하나님이 400년 동안 참아준 것은 사랑 아닙니까? И то, что Бог 400 лет терпел, это разве тут нет любви Его? 그런데 악이 가득 찰 때까지 그들이 돌이키지 않았어요. Но ведь они же так и не обратились, не покаялись, да, пока не наполнились злом 가나안 полностью. 7부족을 심판하는 것이 왜 죄입니까? 왜 문제가 되는 И 거예요? почему проблема это грех, что Бог осудил эти 7 племен 성경을 ханаанских? 전체로 이해를 못하고 있으니까 А причина в том, наверное, потому что нет полного понимания Библии 한 가지 всего. 면에서만 자꾸 얘기를 하는 И 거예요. поэтому с одной стороны только мы будем говорить, рассуждаем. 교회가 공중으로 끌어올려지면은 Когда церковь будет взята в воздухе, да, 이 세상에 죄악이 가득 차게 되는 и 거예요. этот мир будет просто наполнен всяким 그러니까 злом. 7년 환란이라는 엄청난 심판이 뒤따라오는 거예요. Поэтому за этим следует страшно вот это вот суд, наказание в виде 7-летней 자, скорби. 이제 이해해 봅시다. Давайте теперь поймем 바울은 следующее. 이 성경을 통해서 순서대로 이 얘기를 진행을 하고 있어요. Вот Павел как раз через это послание, да, по порядку все рассказывает. 자, 불법의 비밀이 이미 활동을 하고 있습니다. Что тайны беззакония уже в действии. 그런데 Так. 배도하는 일이 벌어지고 Но теперь отступление будет. 그 다음에 Затем, 막는 자가 옮기워지기 시작하면 и когда будет уже начинаться, 막는 자가 옮겨지면 и когда будет взят из среды удерживающий, 그때 누가 나타나요? тогда кто появится? 불법의 사람이 나타나요. Появится беззаконник. 교회가 하늘로 올라간 다음에 적그리스도가 나타나는 거예요. То есть церковь, когда будет взята в воздухе, да, появится антихрист. 그 다음에 어떤 일이 А 벌어져요? потом что будет происходить? 파루시아, 강림, Вот 주의 это 지상재림. Парусия, это будет, то есть второе пришествие Господа на землю уже. 이날이 주의 날이 되는 거예요. Это и будет день Господень. 그러니까 이런 것들을 분명하게 알 수 있게 해놓으신 И 겁니다. поэтому апостол Павел четко дает нам все это познать. 그래서 불법이 최종적으로 어떤 한 사람에게 완전하게 드러나는 겁니다. 한 인물 속에서 완전하게 И вот 드러나게 это 돼 있어요. беззаконие, оно проявится полностью в одном человеке. 이게 적그리스도입니다. 대적하는 Это 자. антихрист, противящийся как раз. 전적으로 그는 불경건한 자지만 Он полностью будет вообще неблагочестивым.
자신을 하나님으로 믿게 할 만큼 뛰어난 사람이 될 겁니다. Но у него есть выдающаяся черта, да, что он будет делать так, чтобы люди верили в него как Бога. 하나님 성전에 앉아서 자기를 하나님이라고 한다 И он 그랬거든요. воссядет в храме Божьем, будет выдавать себя за Бога. 안 속을 것 같지요. И кажется, что мы не поддадимся такому обману, да? 근데 미혹되면은요. Но когда человек обольщается, 하나님으로 받아들이는 거예요. 미혹되었기 때문에. поскольку он обольстился, да, он может принимать такого человека как Бога. 미혹이라는 것은 굉장히 무섭습니다. Вообще, вот это обольщение, факт обольщения, очень страшное явление. 잘못된 교리 하나가 딱 Как только 바뀌면은요. неправильное учение входит в тебя, 여기서 벗어나는 것이 정말 어려워요. очень сложно потом оттуда 그리고 отойти. 잘못된 가르침을 근거로 생각을 하기 시작하거든요. Поскольку человек уже думает, да, на основе неправильного учения принятого. 머리가 망가지는 거예요. То 머리가. есть голова уже будет раскалываться. 생각하는 방법이 망가져 Вот это 버리니까 образ мышления все 보는 расстраивается. 눈이 달라지고 Взгляд будет совершенно 그 другой. 사람의 생활이 완전히 달라지는 И его 거예요. жизнь полностью меняется. 악을 선이라고 하고 선을 악이라고 하고 이런 뒤집어지는 일이 То 벌어지는 есть все будет 겁니다. перевернуто вверх дном, когда про зло он будет говорить, что это добро, а про добро это зло. 이것이 이단들 가운데서 일어나는 일이에요. Вот это же происходит как раз в еретических церквах. 우리는 안전하냐? А что, мы в безопасности? 안전하지 않습니다. Нет, пока не в безопасности 주님 만날 тоже. 때까지 우리도 안전하지 않기 때문에 До дня встречи Господа никто не застрахован от опасности такой, 철저하게 성경의 진리로 무장할 필요가 있는 и 거고 поэтому стоит тщательно, исчерпывающе вооружиться 알아야 знанием. 됩니다. Мы должны знать, 진리를 올바로 알아야 되는 거고 правильно знать эту истину. 그리고 우리가 남은 때에 하나님의 진리를 더 알도록 애써야 되는 거예요. И сколько осталось времени, мы должны еще больше прилагать усилий, чтобы познать истину Божью. 그래서 모든 악이 한 인물에 집중됩니다. 이제 Итак, все зло будет сконцентрировано на одном лице. 그때 주님이 И 나타납니다. тогда явится 그러면 Господь. 이 악한 자는 어떻게 역사할 것인가? Но вот это беззаконие, как он будет действовать? 데살로니가 후서 2장 9절 보시면 2 глава, 9 стих. 9절부터 12절입니다. С 9 по 12 стих прочитаем. Того, которого пришествие по действию сатаны будет со всякой силой и знамениями чудесами ложными, и со всяким неправедным обольщением погибающих за то, что они не приняли любви истины для своего спасения. И за сие пошлет им Бог действие заблуждения, так что они будут верить лжи, да будут осуждены все, не веровавшие истине, но возлюбившие неправду. Возлюбившие неправду. 사단의 역사를 따라서 나타납니다. По действию сатаны они явятся. 모든 능력과 표적과 거짓 기적과 불의의 모든 속임수로 멸망하는 자들에게 임한다 그랬어요. Будет со всякой силой, знамением, чудесами ложными. 그러니까 적그리스도가 엄청난 능력을 행사할 거예요. Получается, что этот антихрист будет иметь огромную силу. 우리는 교회 시대 끝부분에 살아갑니다. Вот мы живем, да, в конце вот времени церкви. 그러니까 Поэтому- 적그리스도가 나타날 시기에 가까운 시대에 우리가 살고 있기 때문에 И поскольку мы живем как раз в то время, очень близко это время, да, когда вот-вот явится антихрист, 마지막 교회 시대에는요. а последнее время церкви 여러 가지 징조들이 나타날 거예요. разные признаки появятся. 뭘로 на타날까요? В виде чего они проявятся? 표적으로, Знамениями 이적으로, всякими, чудесами. 놀라운 어떤 능력으로 Еще 나타나는 какими-то 거예요. удивительными силами сверхъестественными. 그러니까 반드시 시험해 봐야 돼요. Поэтому непременно нужно все проверять. 이것이 하나님의 역사인지 Вот это здесь есть действие Бога, 사단의 역사인지 либо действие сатаны в этом. 반드시 시험해야 돼요. Но непременно нужно все это проверять. 성경은 영들이 하나님께 속하였나 시험해 보라고 Если Библия 얘기했거든요. говорит, да, не всякому духу верьте, но проверяйте, они принадлежат ли 왜 Богу. 많은 사람들이 거짓된 가르침에 쓰러질까요? Вот почему многие люди, да, поддаются просто неправильному 이 учению. 표적이 어디서 나타나요? Вот эти вот знамения откуда идет? 하나님을 믿는다고 하는 사람들의 모임 속에서 나타난단 Дело в 말이에요. том, что они как раз и происходят в собрании людей, которые говорят, что они веруют в 목사를 Бога. 통해서 나타나고 Через пастора 주교를 통해서 проявляется, 나타나고 через всякого епископа, там, 교회당 안에서 나타나고 патриарха или в церкви. 그러니까 속는 거예요. Вот поэтому обольщаются. 교회 обманываются. 안에서 죽은 사람이 살아나도 시험해요. И даже если мертвый человек в церкви воскреснет, нужно проверять. 암 환자가 당장 벌떡 일어나도 시험해 보라고요. Если онкологический больной тут же встанет, тоже нужно проверять. 예루살렘 하늘에서 성전으로 불이 내려와도 시험해 봐야지요. Даже огонь сходит с неба в Иерусалимском храме, все равно нужно проверять это. 그 일의 결과로 우리는 정확하게 알 수 있어요. Вот как раз по результату всего этого мы можем четко узнать, откуда 그리고 все это. 마지막 교회 시대인
우리가 사는 이 시대에는 이와 같은 일들이 점점 커져갈 것이라는 걸 짐작할 수 있습니다. И мы можем догадаться, что как раз в последнее время церкви вот такие вот дела, они все больше и больше будут 자, умножаться. 그런데 표적을 왜 제가 시험해 보라고 А 말할까요? почему я говорю, что нужно проверять эти всякие признаки? 하나님이 유혹을 저희 가운데 역사하도록 허락하셨다는 겁니다. Потому что Бог допустил, да, чтобы мы могли обольститься 왜 사람들이 거짓 것을 믿느냐? или заблуждаться, да? Почему люди верят лжи? Вот? 진리를 사랑하지 않기 Потому что 때문에. не возлюбили истину. 진리를 사랑하지 않는 사람은 미혹될 겁니다. Вот обращаются те, которые не полюбили истину. 그들을 구별하기 위해서 이와 같은 걸 허락하신다 그랬거든요. И чтобы все это различить, да, различить всех их, да, вот поэтому Бог допускает 우리 всякие 시대의 чудеса. 이적이라는 것은 대단히 위험하다는 걸 알아야 Мы 됩니다. должны знать, что в наше время именно всякие чудеса они несут большую опасность. 이적을 경험한 다음에 После того, как человек переживает это 그 사람이 чудо, 어떻게 행동하는가 봐요. посмотрите, как этот человек ведет себя. 또 다른 이적을 찾아가는지 Либо он опять другого чуда будет искать, 아니면은 성경을 붙잡는지 либо будет все же держаться за 하나님의 Библию. 진리를 알려고 하는지 살펴봐요. Вообще проверьте, хочет ли он познать истину Божью. 하나님께로부터 왔다면 Если все это от Бога к нему пришло, 그는 진리를 성경을 붙잡고 연구하기 시작할 때 он 알기를 원할 будет 거예요. держаться за Библию, 그리고 хочет 하나님 свет, 말씀대로 살려고 애쓸 и 거라고요. будет стараться жить по Слову Божьему. 그런데 미혹된 사람은요. Но вот обольщенный человек 자기가 아주 특별한 것을 경험했다고 자신을 신령하게 여기면서 будет выдавать себя за какого-то супердуховного человека, который испытал сверх что-то 그런 естественное, 자리에 또 나아가기를 원해요. а потом хочет ходить еще в такие места. 사람의 영향은 경험에 의해서 어떤 성향을 갖게 돼요. Вообще человека на что влияет? Какой-то опыт. Вот этот опыт очень хорошо влияет на 작은 человека. 별을 경험한 사람은 У кого маленький такой опыт, 또 다른 거를 경험한 да, он хочет чего-то другого еще 더 큰 거를 경험하고 싶어요. испытать, что-то нечто большее 그러니까 경험을 испытать. 따라가니까 결국은 어떻게 해요? И когда все время следует за этим опытом, переживанием, что в 결국은 итоге? 경험이 그 사람에게는 진리가 되고 성경은 덜 중요한 것이 되는 В 거예요. итоге вот этот опыт, да, становится для него истиной, а Библия уже не имеет значения большого. 그 для 자기 него. 경험이 중심이 딱 돼가지고 있는 И 거예요. поэтому он держится за свой личный опыт переживания. 신앙생활은 자기 경험을 중심으로 하는 것이 아니고 А ведь духовную жизнь мы проводим не на основе своего личного опыта переживания 진리의 какого-то, 말씀을 옳게 분별하고 그 말씀에 순종하는 데 달려 있는 거예요. а все зависит от того, насколько будем правильно различать истину и будем слушаться. 우리 시대에는 이와 같은 것들에 대해서 조심해야 Поэтому в 됩니다. наше время давайте будем осторожны насчет всех этих 그래서 явлений. 악한 자가 환란 속에서 어떻게 일하냐면요. И как этот беззаконие будет работать 예를 하나 들어보겠습니다. среди скорби. Я приведу один пример. 요한계시록 13장 Откровение, 13 глава. 13 глава, книга Откровения. 13장 14절 14절입니다. 13장 요한계시록 13장 13절 Два стиха мы 14절 прочитаем, 13 и 14. «И творит великие знамения, так что и огонь не сводит с неба на землю перед людьми, и чудесами, которые дано было ему творить перед зверем. Он обольщает живущих на земле, говоря живущим на земле, чтобы они сделали образ зверя, который имеет рану от меча и жив». 보세요. 큰 이적이 나타납니다. Великие знамения будут твориться, 불이 하늘로부터 땅에 진짜 내려오는 что 거예요. огонь реально будет не сходить с неба на землю перед людьми. 이때가 안 됐는데도 이와 같은 일이 나타나고 있잖아요. Смотрите, еще это время не наступило, но уже, да, происходят вот эти всякие 1년에 знамения. 한 번씩 Когда раз в году 하늘에서 성전으로 불이 내려왔다고 해가지고 그 огонь 불이 모스크바까지 исходит с 오잖아요. неба, да, в Иерусалимском храме, потом этот огонь доставляет до Москвы. 사람들이 얼마나 열광하는지 И как люди 몰라요. в восторге, в экстазе. 그런데 누구에게 임하는 거예요? Но на кого он исходит? 미혹을 당하는 자에게. Те, которые обольстились. 그 미혹당한 거예요, 그게. Это действительно обольщение идет. 그래서 이적이라는 거는요, 일단 시험해 봐야 И 된다. поэтому любые чудеса нужно проверять. 우리는 이적이 많이 일어나는 이 시대에 살고 있다. И мы живем как раз в это время, когда столько много чудес всяких производится. 사실 조금만 생각해 보면 금방 아는데요. Хотя если чуть-чуть подумать, можно тут же догадаться. 예수님이 절름발이를 낫게 했습니다. Вот когда Господь Бог исцелил хромого, 그럼 그 사람이 다시 성전 앞에 가가지고요, 걷지도 못하고 깡통 놓고 구걸할까요? и что этот человек потом опять начнет хромать
мать возьмет котомку и будет нищенствовать перед храмом? 어떻게 생각하세요? Как вы считаете? 예수님의 치유는 완벽한 Нет, 치유예요. исцеление Иисуса Христа было совершенным. 예수님이 암을 낫게 했다면 Если Иисус исцелил кого-то от рака, 암에서 완전한 то 해방이에요. есть вот тогда этот человек должен полностью освободиться от 다시 암에 рака. 걸리는 일이 없는 게 Больше не 맞아요. должно быть рецидива этой болезни. 맞죠? Это же верно. 근데 Но, 교회 가운데 나타나는 것 что в 신용 церкви 봐보세요. происходит? Посмотрите, как проводят всякие собрания исцеления 안수 больных. 기도할 때는 조금 괜찮아진 듯 하다가 Вроде, когда возлагает руку и молится на тебе, вроде бы тебе легче в этот момент. 시간 지나면 또 아파요. А проходит время, опять это же место 또 안수 болит. 받아요. Опять идешь, чтобы пастор 조금 возложил 나아요. руку, да, и вроде бы легче стало. 그 다음에 또 아파요. Потом опять что-то 이게 болит. 뭘까요? О чем это говорит? 하나님께로부터 오지 않았다는 Потому 증거잖아요. это доказательство, что не от Бога все это пришло. 주님이 언제 일시적인 치유를 했습니까? Что Господь бы временное исцеление совершал? 완벽한 치유예요. Нет, 주님을 это- 만나면 Если при встрече с Господом было совершенное 주님이 내 исцеление. 영혼을 고칠 때도 И даже Господь, когда исцелял дух мой, 단번에 영혼이 고치는 거예요. за один раз Он делает исцеление духа. 무슨 단계를 거치는 것이 아니단 То есть у 말이에요. него нет такого, чтобы через какие-то этапы проходить, 자, фазы. 정리해 보겠습니다. Хорошо, давайте определимся. 주님이 오실 때는 Когда придет Господь, 먼저 Прежде- 주님께 속한 자들을 자신 앞에 모으는 일이 있습니다. прежде всего, Он будет собирать своих, да, перед собой, будет собрание перед Ним. 이때 막는 자, 불법을 막는 성령도 거두어 가십니다. И тогда в это время будет взят и удерживающий всякие беззакония, то есть Дух Святой. 그러면 불법이 절정에 이르는 거예요. И тогда вот это беззаконие достигнет вышины, апогея своего 그리고 한 인물 속에 나타납니다. и проявится через одного человека. 그런데 주님이 영광 가운데 나타나셔서 Потом Господь явится во всей своей славе. 불법의 사람을 멸망을 시키고 Он истребит этого беззаконника 주님이 다스리는 나라를 세울 겁니다. и поставит царство свое, где Он будет царствовать. 완전하고 철저한 하나님의 의의 통치가 이루어지는 И 겁니다. будет полно, совершенно вот это исчерпывающая правда Божия будет уже царствовать. 그래서 그리스도께서 자신의 백성들과 함께 이 땅에 들어오시는 그때에 하나님의 나라가 세워지는 거예요. И тогда будет установлено Царство Божие на этой земле, когда Господь со своим уже народом придет на эту землю. 데살로니가 성도들은 주의 날을 두려워해야 되는 것이 아니고 Верующим в Фессалоникской церкви не нужно было бояться Дня Господня. 궁중으로 끌어올려져서 주의 앞에서 모이는 것에 대해서 그 영광을 생각하고 기뻐하고 소망에 인내를 가져야 됐던 겁니다. Они должны были думать о дне, когда они соберутся перед Ним, да, и поэтому для них это должно быть славным, радостным днем. 두려워할 이유가 Не 없었고 нужно было 흔들릴 이유도 없었던 거예요. абсолютно бояться, тем более колебаться умом. 비록 구원받은 사람들이었지만 Хоть они были спасены вроде люди, да? 그렇게 곁길로 나아갈 수가 있다 그 말이에요. Но имеется в виду, что и такие люди могли пойти по 바울은 другому 이것을 пути. 바로잡길 원했던 И вот 거예요. Павлу нужно было вот это все поставить на место. 자, 그래서 이제 마지막 장에서 바울이 그들에게 И в последней 권면합니다. главе Павел назидает уже 권면 их. 딱 두 가지예요. Только два назидания всего 두려워하지 лишь. 말고 용기를 가져라. Не бойтесь, мужайтесь. 그 다음에 두 번째는 И 뭐겠습니까? второе что? 생업을 위해서 일해라. Работайте для своего 정상적으로 пропитания. 살아라 그 말이에요. То есть нормальной 그 두 жизнью 개 바로 잡는 живите. 겁니다. Вот он, два увещевания у него. 그래서 용기를 가져라 그 말이 뭐겠어요? Что он говорил, когда говорил «мужайтесь»? 두려워하니까, Поскольку они боялись, 흔들리니까, они колебались. 우리에게 거듭난 사람에게 주님이 오는 것은 두려워할 수 있는 일이 아니라는 거예요. То есть означает, что для нас, рожденных свыше людей, то, что Господь придет, мы не должны бояться 그래서 этого. 마음에 대해서 말을 하거든요. И 마음. поэтому он говорит о душе. Да? 자, 데살로니가 후서 3장 3 глава, 3절에서 5절입니다. с 3 по 5 стихи читаем. «Но верен Господь, который утвердит вас и сохранит от лукавого. Мы уверены о вас, Господи, что вы исполняете и будете исполнять то, что мы вам повелеваем. Господь же да управит сердца ваши в любовь Божию и терпение 주님을 Христову». 얘기하는 거예요. 주님을. Здесь говорится о Господе. 주님이 너희하고 함께 하신다는 얘기라는 Речь 겁니다. идет о том, что Господь-то будет с вами, 그래서 너희가 и вы. 사도들의 가르침 받은 대로 행하고 Вы поступайте так, как вас учат апостолы. 또 행할 줄 우리가 안다는 거예요. И 확신한다는 мы 거예요. уверены, что вы как раз и будете это исполнять. 그래서 주님이
너희 마음을 인도해서 하나님의 사랑과 그리스도의 인내에 들어가기를 원하노라. И Господь же да управит ваши сердца ваши в любовь Божию и в терпении Христова. 너희는 하나님의 사랑을 더욱더 드러내야 되고 А вы должны еще больше являть любовь Божию. 그리스도의 인내에 들어가야 된다. 소망의 인내를 И 가지라는 должны 얘기잖아요. иметь терпение Христова, то есть терпение упования должно быть. 마음을 굳게 하고 용기를 내라는 얘기입니다. То есть укрепите сердцем, да, мужайтесь. 주님이 오신다는 것은 우리에게 두려운 사건이 아니라는 얘기를 하는 То 거죠. есть он хочет сказать, что то, что Господь грядет, мы не должны этого бояться. 그래서 정신을 차리고 Итак, мы должны быть благоразумны, 마음을 평안하게 하고 успокоиться в сердце 견고하게 신앙에 서 있으라 그 и 말이잖아요. твердо стоять в вере. Вот о чем речь. 자, 그다음에 두 번째는요. И второе. 3장 6절 보시면은 3 глава 6 стих. «Завещеваем же вам, братья, именем Господа нашего Иисуса Христа, удаляться от всякого брата, поступающего бесчинно, а не по преданию, который приняли от нас». 자, 생활에 대한 겁니다. Вот речь идет о жизни. 이와 같이 편지를 2번이나 받았는데도 Вот то, что вы 2 раза уже получили послание. 여전히 규모 없이 살면서 일을 안 하는 사람이 있다면 Но если все еще найдутся люди, да, которые будут поступать бесчинно, не работая, 첫 번째 어떻게 해야 돼요? то первое, что нужно было делать, 그들에게서 떠나라. удаляться нужно 그들과 было 교제하지 от 말아라. такого брата, да, не общаться с 왜? ним. 교제하면은 영향을 받기 때문에. Потому что, когда общаешься, этот человек повлияет на тебя. 그들은 불순종하는 자들이기 때문에 Они поступают бесчинно, то есть не слушаются, не 그래서 послушны. 일하지 않는 형제들에게서는 떠나라고 얘기한 겁니다. Поэтому 교제하지 말라는 Павел 거예요. говорит, удаляйтесь от всякого брата, поступающего бесчинно, не работающего. 바울은 말만 한 게 아니에요. Но Павел не только ведь говорил, да, 바울은 자기의 생계를 Он 위해서 сам 일하면서 복음을 전했던 на своем 거예요. примере показывал, что как он благовествовал, да, работая, 그래서 зарабатывая своими руками. 자기 자신을 본으로 드는 거예요. И вот он пример свой приводит. 8절에 В 보면은 8 стихе. 양식을 값없이 누구에게도 먹지 않았다. Ни у кого не ели хлеба даром, 수고하고 애써서 주야로 но 일했다. занимались трудом и работой день и 내 ночь. 손으로 일해서 돈 벌어서 내 먹을 것을 내가 해결했다는 얘기잖아요. То есть имеется в виду, что он своими руками зарабатывал, да, и решал вопрос своего 왜? пропитания. 만약에 바울이 그렇게 안 하면 Вот если бы Павел бы так не 교회 делал, 성도들이 그들을 먹여 살려야 돼요. 그를 тогда 먹여 살려야 돼요. верующим в церкви нужно было кормить его, так ведь? 그러니까 그런 피해를 끼치고 싶지 И он 않다는 не 거예요. хотел обременять их, тем самым говорит. 우리가 그런 권리가 있는데도 불구하고 Несмотря 바울이 на 권리가 то, 있는데도 что Павел 불구하고 имел на это полное право. так? 너희에게 일하라고 내가 말했기 때문에 Но он говорит, что поскольку я вам говорю, что вы 나도 работали, 일하면서 먹고 살지 않느냐 그 ведь 말이잖아요. я же тоже ведь работаю и зарабатываю. Вот что он хотел 일 안 сказать. 할 권리가 있거든요. Он имел полное право не работать сам, 복음을 да? 전하는 자는 복음으로 말미암아 살리라 그랬거든요. Потому что благовествующий живет этим делом, 바울이 благовествованием. 항상 일했던 게 아닙니다. Потому что Павел не всегда работал, мы знаем, да? 일해서 본을 보여야 되는 데살로니가 교회 여기에서는 일을 했지만 Но в таком случае, когда нужно было верующим в Фессалонике показать, что нужно работать, вот в таком случае он работал. 그렇지 않은 경우에는 일 안 했어요. А в других случаях он не работал. 그래서 자신이 처해 있는 상황 속에서 무엇이 덕이 될까 생각을 한 겁니다. Он всегда думал, что же будет во благо, да, в той ситуации, в которой он находился. 자기 권리를 포기한 거예요. То есть он как бы не стал смотреть на свое право. 그래서 데살로니가 성도들에게 본보기가 된 겁니다. И вот он поэтому стал подражательным примером для верующих в Фессалонической церкви. 그래서 이? 일단은 일 안 하는 형제에게 떠나라고 얘기를 했고 И так он советует удаляться от 오직 всякого брата. 수고하고 애써서 주야로 일하라고 얘기한 겁니다. Он говорит, чтобы работали день и ночь, чтобы не обременять кого из них. 그리고 자기를 본보기로 내세웠습니다. И вот он приводит, свой пример приводит 그 он. 다음에 12절에 И в 보면은 12 стихе таковых увещеваем и убеждаем 조용히 Господа 조용히 нашего 일하고 자기 양식을 먹으라고 돼 있잖아요. Христом, чтобы они, работая в безмолвии, ели хлеб свой. 은퇴하신 분들한테 말하는 거 아닙니다. Я не говорю это к тем, которые уже на пенсии. 은퇴하기 전에는 То есть до того, как мы уходим в отставку, 반드시 일해야 됩니다. мы должны 그리스도인은. непременно работать, если мы христиане. Так ведь? 그 일이요 단순하게 돈 벌기 위한 거 아니에요. И эта работа не простая работа, чтобы зарабатывать деньги 우리의 только. 직업은 주님이 우리에게 주신 소명입니다. 소명. Вы знаете, любая профессия, данная нам, это на самом деле призвание от Бога. 사람이 일하게 된 것은 타락한 다음이 아니에요. Человек стал работать не после своего падения. так 잘못된 ведь? 거예요. Это 잘못 неправильное 생각한 거예요. суждение будет. 타락하기 전에도 하나님이 그들을 일하도록 하셨어요.
Еще ведь за свое грехопадение Бог дал им работать, да? 에덴 동산을 지키게 하셨고 Для того, чтобы следили за Эдемским садом, 동물들의 이름을 짓도록 하셨고 чтобы дали название всяким животным. 생육하고 번성하라고 말씀하셨던 Он 거예요. сказал, плодитесь и размножайтесь. 기쁨 가운데 소명 가운데 살았던 겁니다. 일하면서. То есть они 타락 работали, 전에도. даже до падения они жили в радости, исполняя свое призвание. 그런데 범죄 이후에는 타락한 이후에는 Но уже после грехопадения 이 일이 짐이 돼 버린 거예요. все эта работа стала бременем, 고단하고 힘들고 тяжким 고통스럽고 수고하고 땀 흘리고 이렇게 된 겁니다. грузом, да, когда нужно было работать, трудиться в поте лица. 그리스도인들도 자기가 일하고 돈 버는 것에 대해서 오해하는 사람들이 있어요. Вот среди христиан также есть люди, которые неправильно понимают, почему они работают. 먹고 살기 зарабатывают. 위해서만 일한다면은 우리가 참 비참한 존재예요. Если мы работаем только для того, чтобы есть и пить, то мы самые несчастные люди. 그렇게 생각하시는 분들은 그 생각을 바꿔야 돼요. Если кто-то до сих пор так думал, давайте поменяйте свое мышление. 자, 무슨 일이든지 해야만 되는 거고 Любую работу нужно исполнять. 돈의 많고 자금이 먼저가 아닙니다. И прежде всего, не зарплата большая или маленькая. 이것은 하나님이 이 세상에서 우리에게 주신 소명입니다. 첫 번째로. Помните о том, что это призвание, данное нам Богом, живущим в этом мире. 성경이 Понимаете? 자세하게 말하고 있지 않지만은 Библия, конечно, подробно не говорит об этом. 뭐 천국에 가면은 아무 일도 안 하고 막 그냥 기쁘리라고 생각하십니까? Неужели вы до сих пор думаете, что если попадете в Царство Небесное, вы будете ничего не делать, только радоваться, есть и веселиться? 그건 천국이 아니고 지옥이에요. Тогда это будет не Царство Небесное, а ад. 휴가도요. Вы знаете, любой отпуск. даже. 며칠일 때 좋은 거지. Первые дни, да, они приносят нам радость. 1년, так? 2년 휴가 А 해보세요. представляете, вас отправили в отпуск на год и на 2. 휴가가 아니라 지겨워서요. Это 빨리 будет- 일하고 싶을 거예요. 지겨워서. Это будет очень тяжко, и вам захочется быстрее пойти на работу. 천국에서 손 놓고 그냥 무조건 좋은 И, 천국에서도 우리에게 맡겨진 일이 и 있을 в Царстве 겁니다. Небесном тоже будет работа, порученная нам. 그것은 우리가 이 땅에서 사는 것과 관련이 돼 있을 거예요. 뭔가 И это будет наверняка связано с тем, как мы живем на этой земле. 성경에서 말 안 하고 있으니까 저도 여기까지 А 말하겠습니다. Библия не говорит об этом, поэтому я останавливаюсь. 어찌됐든 찬송한다고 돼 있고요. Но, во-первых, будем там воспевать 보세요. 성경 어떻게 Господа. 됐어? 열 고을 권세, 열 고을을 다스리라. 일 Вот 아닙니까? смотрите, вот 10 городов 다섯 там будет 고을 다스리라. 일 верено, 아닙니까? да? Это что, не работа? Или 5 городов будет верено там? Это разве не работа? 게으른 사람은요. Вот ленивый человек, 마귀도 конечно. 사랑 안 하지만은요. А даже лодыря, даже дьявол не будет использовать. 천국도 기뻐하지 않아요. И 그걸. тем более Царство Небесное не будет приветствовать таких людей. 하여튼 이 땅에서 내가 예수 그리스도와 하나님을 드러내는 수단이 뭐냐? 내가 하고 있는 일인 거예요. 일. Вот на этой земле, да, вот как я могу показать, что я являюсь верующим человеком, да, Божьим человеком? Это через 돈을 работу. 얼마 받느냐? 그거는 두 번째, 세 번째 덜 중요한 것에 Это 해당하는 второе, 거예요. третьестепенная вещь, да, сколько я зарабатываю, работаю. работая. 그리스도인이 돈 적게 받는다고 해서 굶어 죽는 일 없을 거예요. Ну, наверняка никто из христиан еще не умер от голода от того, что у него маленькая зарплата, 뭐, да? 먼저 그의 나라와 그의 의를 Прежде 구하라. всего ищите Царствие 그리하면 이 Божие 모든 것을 더하시리라고 약속했기 и 때문에 правда Его, и все приложится вам в этом обещании Бога. 학교를 마치고 직업을 찾을 때도 И после окончания вуза, когда мы ищем работу, 어떤 직업을 찾을 것인가 생각해야죠. уже заранее должны продумать, какую работу я 아무 생각도 буду 없이 살아요. искать, 아무 생각도 по какой 없이. специальности. А когда человек бездумно живет, 그 죄입니다, абсолютно, 죄. это грех уже. 하나님이 머리를 왜 주셨는데요? Для чего Бог дал нам разум? 생각하라고, Чтобы думали, 선택하고 판단하라고 주셨잖아요. делали выбор, рассудили. 그리스도인으로서 내가 어떠한 직업을 가져야 주님을 기쁘시게 하고 주님께 영광이 될까? 첫 번째. Вот будучи христианином, какую профессию я должен иметь, чтобы радовать Господа и прославить Его? Первое. 내가 어떤 직업을 가져야 다른 사람에게 유익이 되고 덕이 될까? И с помощью какой своей профессии я могу принести пользу для другого человека? 하나님께서 내게 주신 달란트와 은사는 무엇일까? Хорошо, а какой же Бог дал мне талант или дар? 교회에서뿐만 아니라 교회 밖에서는 그 달란트들이 어떻게 드러나야 될 것인가? И не только в церкви я должен это проявить, все эти свои дары и таланты, а вот вне церкви, как я могу это проявить? 당연히 생각해야죠. Естественно, мы должны думать об этом. 이해되셨죠? Понимаете, да? 돈 버는 수단으로만 생각하지 마세요. Не воспринимайте всякую работу только как средство заработка. 어떤 사람은요, Кто-то говорит, 복음 전하기 위해서 돈 벌어야지. нужно зарабатывать для того, чтобы проповедовать, благовествовать. 맞아요. Верно. 절반만 맞아요. Но это наполовину только. 복음 전하기 위해서만 돈 봅니까? Что мы зарабатываем только для того, чтобы только благовествовать? 그렇지 않습니다. Нет же ведь. 그럼
돈이라는 거는요, 범사에 응용이 되는 거예요. Но вы знаете, деньги, да, они используются на все. 그래서 돈이 필요합니다. Поэтому деньги, они 나는 нужны. 그리스도니까 돈 그거 별 의미 없는 거야. Чтобы не говорили, я христианин, деньги не имеют для меня никакого значения. 그것도 잘못됐어요. Это тоже 왜 돈이 неправильно. 의미가 없어요? Почему деньги не имеют значения? 돈이 있어야 Ведь деньги должны быть. 생명을 유지를 하고 Ты можешь поддерживать свою жизнь, 필요한데 주님 영광을 위해서 사용해야 될 거 и 아니에요. когда нужно, ты должен использовать для славы Божьей. 자기는 신령해가지고 А ты такой духовный, 돈이라는 거는 천한 것이어가지고 а деньги это что-то низшего сорта, 마치 자기는 돈하고 아무 상관없는 것처럼 как будто ты не имеешь никакого отношения к деньгам. 지구를 떠나야죠. 그럼 Ну тогда нужно оставить эту землю. 돈도 필요합니다. Деньги 신앙생활. тоже нужны для 근데 духовной 돈이 жизни. 최고가 아니라는 얘기라는 Но 거예요. единственное, что они не должны быть на первом месте, да? 일을 해야 되고 Ты должен работать 주님의 영광을 위해서 для славы Божией. 그리고 그 돈을 주님 뜻대로 올바로 사용해야 되는 거예요. И деньги это по воле Божией ты должен правильно использовать. 하나님이 우리에게 우리를 구원하시고 시간과 물질을 주셨기 때문에 Поскольку Бог после спасения дал нам время, материальное 그걸 하나님 что-то, 뜻에 알맞게 사용하는 것을 익혀야 되는 겁니다. и мы должны привыкнуть к тому, чтобы это правильно использовать для дела Божьего. 내 주머니에 있는 건 내 돈 아닙니다. И деньги в моем кармане это не мои 나에게 деньги. 주어진 시간 내 거 아닙니다. И время данное мне не мне 구원받은 принадлежит. 사람에게 구원받은 사람은요 하나님의 선한 청직이에요. Спасенный человек должен понимать, что он является Божьим домоправителем добрым. 시간도 물질도 И время, и материальное что-то, 자식도 и дети даже. 주님 뜻에 맞게 Ты должен по воле 길을 넣어야 되는 Божьей 거예요. все 길러야 это 되는 거예요. 양육해야 воспитывать, 되는 воспитывать, расти. Все 그런 это. 문제들을 작은 문제라고 생각하지 마세요. Давайте не будем думать, что это мелочные вещи 우리는 какие-то. 머리로 신앙생활을 하는 것이 아니고 Потому что мы живем духовной жизнью не только основываясь на 두 своих 발을 땅에 딛고 да, 현실적으로 살아가는 разум, 거예요. но мы живем реальной, практичной жизнью, да, стоя на двух ногах на этой земле. 그래서 그리스도인은 얼굴은 하늘을 향해서 들었지만 И поэтому христианин, его голова всегда направлена туда, 두 발은 ввысь, 땅에 딛고 있는 거예요. но две ноги, они стоят на этой земле. 하늘을 향한다는 것은 이데알리스트죠. 실질적인. То есть, если когда мы говорим, что он смотрит на небо, то это как бы практичный идеалист. 그런데 땅을 Но 발을 두 발을 땅에 딛었다는 말은 뭐예요? но то, что он на двоих ногах стоит на этой земле, 입술로 살지 않아요. это говорит о том, что он не живет только устами. 그리스도인은 현실주의자입니다. 현실주의자. Христианин – это реалист. 내 삶 속에서 В моей жизни, 내게 주어진 시간 속에서 во времени 나는 данном 어떤 мне, 일을 할 것이며 что я буду делать, какую 무엇을 중요하게 работу, 생각할 것이고 что для меня будет важным, 어떻게 살아갈 것인가 하나님 как я 앞에서 буду жить перед Богом. 구체적으로 생각해야 돼요. Нужно конкретно все уже думать. 그거는 교회가 말해주지 않습니다. Об этом не будет говорить церковь. 여러분이 여러분을 살피고 성경을 살펴서 스스로 선택해 나가야 되는 Это 거예요. наш выбор. Мы сами должны думать, рассуждать. 그래서 신앙생활도 делать. 인생도 선택과 선택의 연속인 거예요. И поэтому и наша духовная жизнь – это тоже как бы продолжение нашего выбора во всем. 근데 아무 생각도 안 하고 살아요. Но когда человек живет бездумно, 그것이 얼마나 큰 죄인지 알아야 될 겁니다. вот, человек должен понимать, насколько это большой грех. всё 욕심 же. 편한 대로 살아요. 자기 욕심 И 편한 так 대로. живет, как его для доставления комфорта плоти. 그것도 문제예요. Это тоже проблема. 자, 그래서 용기를 가져야 되고 규모 있게 살으라 И 그랬습니다. поэтому Павел говорит, живите благоразумно, 조용히 일하고 мужественно, 자기 양식을 먹으라. работая без молвы, ешь 주님이 хлеб свой. 오늘 온다고 해도 나는 일해야 되는 겁니다. Даже если Господь сегодня придет, да, я должен работать. 주님을 기다리면서 일하고 В ожидании Господа я работаю. 일하면서 주님을 기다리고 Работая, ожидаю Господа. 평범한 Ожидаю. 우리의 일상생활입니다. 정상적인 Это 생활. обычно нормальная наша жизнь. Вот. 그래서 그런 삶을 살아가는 거예요. И поэтому мы должны жить вот такой жизнью. 우리가 살아가는 지금도 불법이 활동하는 시대입니다. Мы должны помнить, что и в наше время беззаконие процветает, 그렇지만은 действует. 감사하게도 아직은 막는 자가 있는 시대입니다. Но благодарим Господа, что есть до сих пор удерживающие это беззаконие. 현재 우리의 가장 큰 위험은 Ведь самая большая опасность для нас в наше время, 하나님의 통치에 대항하는 반역 정신이 세상에 가득 차가고 있다는 거예요. потому что в этом мире очень много людей, которые противятся Богу, да, вот они предатели Божьи, можем так 불법은 сказать. 우리가 사는 곳 어디에나 가득해요. Беззаконие, где бы мы ни были, везде полно это беззаконие. 하나님을 생각하지 않습니다. Когда не думают о Боге, 하나님이 세운 권위를 무시합니다. 질서를 вот 무시합니다. этот порядок установлен, авторитет Божий просто игнорируется полностью. 하나님 없이 독립적으로 살아가요, 다들. И без Бога живут самостоятельно. 이런 것들이
우리의 생각하는 속에 그대로 담겨져 있습니다. И вот как человек думает все это, у него есть это, держит в голове он. 이것이 아담이 범한 죄거든요. Вот этот грех как раз совершил Адам. 자, 마귀가 Вот дьявол. 먹으라 죽지 않을 것이다. Ешь, не умрешь там. 네가 하나님처럼 되어 Ты будешь как Бог. 선과 악을 알게 될 것이다 Ты 그랬죠. узнаешь, что такое зло, добро. 하나님의 거룩하심을 근거로 선악을 생각하고 살았는데 Вот они же думали так, что Бог святой, да, и вот поэтому они так и жили, 선악과를 не различая добра и 먹은 зла. 다음에 바뀌었어요. Но когда они съели этот плод запретный, все 이제는 изменилось. 사람인 자기를 중심으로 선과 악을 생각해 나가기 시작하는 거예요. Теперь они стали думать, различая, где добро и зло, поставить в центре себя, человека, а не 이것이 우리 Бога. 시대에 극대화돼 있어요. И это достигло максимума в наше 그래서 время. 무엇이 옳은가에 대해서는 말하지 않습니다. И поэтому не говорится, что такое что правильно, 무엇이 좋은가, что хорошо, говорят, 무엇이 내 마음에 드는가, что нравится твоей душе. 이렇게 사고방식이 Вот 바뀌어버렸어요. так вот поменялось наше 옳고 мышление. 그른 것을 판단해보지 않는 세대입니다, 지금. Это же такое время, когда люди не стараются рассуждать, насколько это правильно. 즐거움과 верно. 쾌락을 위해서 달려가는 시대거든요. Это время, когда люди бегут за всякими развлечениями, радостями. 그 이그라 하면서 내가 즐거워하잖아, 이그라. Вот такое доставляет радость, когда человек сидит и играет в компьютерные игры. Да? 쾌락이거든요, 쾌락. Это развлечение. 그리고 나중에 거기 딱 붙잡혀버려요. А потом все, он уже все пойман 그 다음에는 этим. 생각 안 해도 자동이에요. И даже уже не думая, 틈만 나면, 시간 나면. автоматически, как время есть, садится и все играет. 자기 뇌를 스스로 갉아먹고 И 있는데 получается, что на самом деле его мозг разрушается уже 몰라요. полностью, а он этого не 자기의 понимает. 생각하는 방법이 어떻게 바뀌어가는지 Как меняется его образ мышления, он не думает. 이것이 나를 어떻게 변화시킬 것인지 세상을 어떻게 변화시킬 Насколько 것인지 вот это все поменяет меня, этот мир, не думает человек. 글도 짧아지고요. Когда и тексты стали уже краткими такими, 영상도 짧아지고요. и всякое вот изображение становится 사람들이 кратким. 길게 생각하고 길게 Люди не хотят 보지를 уже 못해요. долго думать, много смотреть. 비정상. Это ненормально. 그것이 정상인 시대입니다, 우리는. Вот это ненормально становится нормой нашей жизни. 그렇지만 Но тем не менее, 교회는 막는 자가 있다는 것을 기억해야 됩니다. но церковь, мы должны помнить, что в церкви есть удерживающие беззаконие. 하나님의 능하신 손이 우리를 붙잡고 Крепко рука Божья держит нас 불법을 돕는 모든 세력들을 간섭하고 통제하고 계시는 거예요. и вмешивается в всякие беззаконные дела, и все контролирует Божья 그러나 рука. 위기의 때는 분명하게 왔습니다. Но действительно, что вот это время, кризисное время, оно точно 그리고 세상에 наступило. 사실 가득해요. И на самом деле, вот этого кризисного времени полно в этом мире. 그래도 우리는 동심하거나 두려우지 말아야 돼요. Но тем не менее, мы не должны колебаться умом и смущаться сердцем. 우리가 마스크를 쓰는 게 Вот то, что мы маски надеваем, 두려워서입니까? от того, что боимся, 아니면 무엇 때문에 마스크 쓰고 있는 거예요? либо с какой целью мы надеваем маски? 안 걸리려고요? Чтобы не заразиться? 물론 맞지요. Это верно, да. 그런데 그것보다 더 중요한 거는요. Но есть более важно, чем это. 이 작은 행동을 통해서 주님의 영광을 드러내는 거예요. Чтобы через это маленькое действие, да, мы тем самым являем славу Божью. 우리는 나만 위하는 사람이 아니고 Потому что мы существуем не только для себя. 다른 사람도 생각하는 존재인 거예요. Ведь мы же должны думать о других людях. 세상 사람들이 아무리 Как бы, 좋은 대로 살아도요. как бы мирские люди не жили хорошо там, в хорошем 불편해도 이것이 месте. 작은 일이라고 생각하면 안 되는 겁니다. Да? Но хоть и нам некомфортно носить маску, но не нужно относиться легкомысленно к 세상 этому. 사람들은 우리를 지켜보고 있다는 걸 아셔야 Мы должны 됩니다. знать о том, что неверующие люди ведь следят за нами, присматриваются, да? 우리가 견고하고 안정된 마음으로 확신해야 되는 사실은 И почему мы должны вот жить с таким крепким настроем, да, считать себя в безопасности? 마지막에 멸망당하는 것은 그리스도가 아니고 불법의 사람이라는 А 거예요. помните о том, что у нас есть одно великое утешение, что последняя погибель ожидает не Христа, а беззаконника. 당분간 교회는 불법을 막는 도구입니다, 하나님의. И в настоящее время, как бы временно, церковь является инструментом для того, чтобы удерживать 교회 안에 беззаконие. 성령이 계시기 때문에 В церкви есть же Дух 그 Святой, 능력이 나타나요. и вот сила его проявляется. 세상의 빛과 우리는 소금으로 사는 겁니다. Мы живем уже
как свет и соль в этом мире. 교회뿐만 아니라 그리스도인 한 사람 한 사람도 И не только церковь вся, но и каждый человек, каждый христианин, 그리스도의 생명을 가지고 있습니다. у него есть, ведь есть жизнь Христа в 그러니까 нем. 세상에서 주님과 함께 막는 자의 역할을 하는 И 거예요. поэтому он тоже играет роль удерживающего в этом мире. 그것은 정상적인 그리스도인의 삶을 사는 겁니다. Это означает как раз нормальная жизнь христианина, то, что он должен и делать. 언제 어느 곳에 가져다 두어도 Даже когда, в любое время, куда бы нас ни поставили, 사람들은 우리를 손가락질하면서 그리스도인이다라고 말할 거예요. люди будут говорить, вот это христианин, 왜? указывая пальцем. 그 삶으로 증명이 되기 때문에 Почему? Потому что он своей жизнью доказывает 그런 это. 방식으로 우리는 불법을 통제하고 있는 거예요. Вот таким образом мы должны удерживать всякое беззаконие. 우리의 모습을 보고서 Чтобы, глядя на наш 하나님이 облик, 권고하시는 날에 что тот день, когда придет Господь, 그들도 구원하시기 위함인 거예요. чтобы для их также спасти вот этих людей. 내가 교회 안에서는 그리스도인답게 살고 А когда я в церкви живу точно как христианин, 교회 нахожусь, 밖에서는 내 마음대로 세상 사람들처럼 산다? 틀렸습니다. а выйдя за пределы церкви, я живу так, как я хочу, как все мирские люди, это неправильно. 교회 안에서도 나는 하나님의 자녀고 И в церкви я являюсь детем 교회 Божьим, 밖에서도 나는 여전히 그리스도인으로서 사는 и 거예요. вне церкви я также живу как христианин. 내가 그리스도의 대사입니다. Я являюсь 다솔이에요. послом Христа. 그리스도를 드러내는 사람이라고 Я 우리는. являю Христа, как будучи 그런 삶 христианином. 속에서 전도가 되는 거예요. И когда мы будем жить вот так, это будет косвенное благовествование. 입술만 아름다워서는 전도가 되질 않습니다. И только когда уста у тебя прекрасные, ну не получается благовествовать 그래서 так. 바울은 어린 교회 가운데서 Поэтому Павел видит, что это церковь 일 안 младенческая. 하는 삶을 사는 사람들이 드러나는 것을 걱정했던 거예요. Он переживал, когда увидел людей, которые перестали работать. 이런 오해를 바로잡기 위해서 이 편지를 쓴 겁니다. И чтобы неправильно вот это понимание, да, исправить, Павел написал второе послание. 주님이 재림한다는 사실이 Вот этот факт о втором пришествии Господа, 우리를 게으르게 한다거나 когда из-за этого человек будет лениться, да, 그리스도인으로서 나태하게 살게 만든다면 когда 잘못된 겁니다. безответственно относится к своей обязанности, будет ленивым, это неправильно. 우리는 오늘 또 주님이 오시기를 기다립니다. Мы хотим, чтобы и сегодня Господь пришел. 그래서 더욱더 거룩하게 살길 И 원합니다. поэтому мы хотим жить более святостной жизнью. 우리의 시간과 물질을 사용해서 하나님 나라를 위해서 살고 싶은 거예요. Мы хотим жить, тратя свое время, свое что-то материальное для Царства Божия. Вот так 할 хотим. 수만 있다면 한 사람에게라도 더 복음 전하기를 원하는 И 거잖아요. по возможности, ведь мы же хотим, чтобы еще одному человеку благовествовать. 편안한 시기일 때뿐만 아니라 Чтобы не только в спокойное время это делать. 어려운 시기일 때에도 Вот даже когда трудные времена у тебя, 주님을 기다리는 것은 마찬가지입니다. это одинаково ожидать Господа. 그리고 그 Мы в ожидании 증거로 Бога. 더욱더 그리스도인답게 열심히 살아갈 필요가 있는 И в 거예요. такие времена, когда трудно тебе, особенно стоит, наверное, усердно жить, как подобает христианину. 일하면서 복음 전하면서 Работая, 복음 благовествуя, 전하면서 일하면서 благовествуя, работая. 그렇게 하나님의 나라는 커져가는 Вот 거예요. таким образом расширяется Царство Божие. 그래서 이와 같이 온 세상이 요란하고 어두울 때에 И в это время, когда весь мир гудит, когда тьма во всем мире, 그리스도인으로서 중심을 굳게 세우고 굳게 христиане 잡고 должны точно держаться. Все должно быть у него. 주님이 крепко. 말씀하신 대로 순종의 삶을 살아가는 것이 필요하고 И требуется, как говорит Господь, жить в послушании Его 안으로 Слова. 우리는 더욱 사랑해야 될 겁니다. А между собой проявлять больше 그럼 любовь друг к 자연스럽게 밖으로 другу. 우리의 복음은 전파가 될 И 거예요. тогда естественным образом будет благовествоваться наружу наше 그것이 하나님의 기쁨이고 하나님께 영광이 될 Это 겁니다. станет как раз радостью и славой для Бога. 그래서 우리의 일상생활 속에서 그 하나님의 영광에 우리는 지금도 참여하는 것입니다. И поэтому мы сегодня, да, то есть и сейчас мы участвуем нормально в нашей обыденной жизни в этой славе Господней. 예, 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Бог наш. 더욱더 주님의 말씀을 마음에 새기고 그에 합당한 삶을 살아가도록 일깨워 주시고 인도하여 주시옵소서. Господи, пробуждай нам и дай бодрствовать нам, чтобы мы еще больше, Господь, откладывали сердце, Слово Твое в сердце нашем и старались жить в послушании этого Слова. 교회가 안으로 더욱더 사랑함이 풍성하도록 도와주시옵소서. Помоги нам, Господь, чтобы умножалась внутри церкви любовь друг к другу. 밖으로 한 사람이라도 더 구원받아서 하나님의 나라가 완성되기를
완성되는 데에 참여하도록 도와주시옵소서. Помоги нам, Господь, чтобы еще одному человеку мы помогли благовествовать, чтобы он также получил спасение, чтобы тем самым быстрее исполнилось Царство Твое Божие. 목요일부터 시작하는 집회에도 함께 하셔서 주님이 예비한 사람들 한자리에 모아주시고 구원의 역사를 일으켜 주시옵소서. Благослови, Господь, наши семинарские занятия, которые начнутся с четверга вечером, Господь. Приложи еще одного человека, Господь, чтобы мы могли соучаствовать также в радости Твоей Божией. 우리 가운데 온전히 주님의 말씀이 가장 높임을 받고 주님의 영광을 추구하도록 도와주시옵소서. Помоги нам, Господь, чтобы среди нас, прежде всего, возвеличиваем было Слово Твое Божие для славы Твоей. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 Во имя 기도드립니다. Господа Иисуса Христа, искупившего нас и воскресшего, возносим эту молитву. Аминь.